하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Бог наш. 저희들 구속하시고 진리 가운데 살게 하심을 감사합니다. Спасибо Тебе, Господь, что Ты искупил нас и даешь нам жить в истине Твоей. 성경을 통해서 주님의 뜻을 더욱 올바로 알고 행하도록 인도하여 주시옵소서. Веди нас, Господь, что мы через Библию могли еще правильно познать Тебя и могли поступать по воле Твоей. 오늘도 저희들 한 자리에 모아 주셔서 И 감사합니다. также благодарим, что сегодня дал возможность собраться в одном месте здесь. 말씀을 통해서 올바른 진리를 마음에 새기도록 은혜 베풀어 Дай Ты 주시옵소서. благодать, чтобы через Твое Слово Божие мы могли правильно истину Твою отпечатать в сердце свое. 이 시간 주 성령께서 주장하여 И 주시옵소서. просим, чтобы в этот час Духом Святым руководил нами. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 이름으로 기도드립니다. И во имя искупившего нас и воскресшего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. Аминь. 성경 사도행전 20장입니다. Итак, читаем 20 главу книги Деяний, 20 глава, страница 20장 17절부터 17 стиха будем читать 21절까지. по 21. 17 по 21 стихи. Нашли? Читаем. Из Милита же, послав в Ефес, он призвал пресвитеров церкви. И когда они пришли к нему, он сказал им: «Вы знаете, как я с первого дня, в который пришел в Асии, все время был с вами, работая Господу со всяким смиренным мудрием и многими слезами среди искушений, приключавшихся мне по злоумышлениям иудеев. Как я не пропустил ничего полезного, о чем вам не проповедовал бы и чему не учил бы вас всенародно и по домам, возвещая иудеям и еленам покаяние пред Богом и веру в Господа нашего Иисуса Христа». 3차 전도 여행을 마치고 이제 돌아가는 여정 속에가 있잖아요. Здесь описывается событие, когда он возвращается уже, закончив третье миссионерское путешествие. 근데 지금 제가 요 부분만 읽은 것은 И то, что мы прочитали именно вот это, только отрывок этот. 내용별로 조금 묶어서 설명을 하고 싶어서 Потому 그렇게 что мне 합니다. хочется именно в связке по содержанию вам объяснять. 요 사건은 이제 그 뒤까지 계속 이어지고 Вот 있거든요. это событие будет дальше еще до конца продолжаться. 여기 보면은 그 바울이 복음을 전하는 태도하고 바울이 그 전하는 복음의 핵심 내용이 무엇인가를 알 수가 있어요. Значит, читая этот отрывок, мы можем узнать, с каким отношением Павел проповедовал, да, и о сути его проповедования. 지금 이제 바울이 밀레도에서 에베소 교회 장로들을 이제 오라고 청한 겁니다. Итак, мы читаем, что из Милита же он послал в Ефес, чтобы призвали пресвитеров церкви. 왜냐하면 교회가 중요하지만은 교회 안에서는 말씀을 전하는 사람이 중요하거든요. Потому что, да, и действительно ценность церкви неоспорима, но и очень важно люди, которые проповедуют слово в этой церкви. 말씀을 전하는 사람이 진리에 올바로 깨어 있으면 Если действительно проповедующие слово, они бодрствуют в слове истины, 그러면은 교회가 올바로 갈 가능성이 커지는 거예요. тогда большая вероятность того, что церковь будет двигаться в правильном направлении, да? 그래서 이제 교회는 말씀의 집이고 А церковь является словом, это слово, домом слова. 그래서 고린도전서 14장에도 은사 얘기할 때 지혜의 말씀, 지식의 말씀을 제일 앞자리에 두는 겁니다. И потом, говоря 1 Коринфянам 14 главе о дарах, он на первое место ставит Павел слово истины, слово мудрости. 그리고 에베소 성경에도 Слово знания, слово мудрости. 에베소 성경에서도 4장에 보면은 И также в 4 главе книги Ефесянам 하나님이 교회 가운데 사람들을 세우셨는데 мы видим, как Господь Бог поставил людей в церкви. 사도와 선지자와 Это были апостолы, пророки, 그 다음에 목사와 교사와 пасторы, 복음 전하는 자가 주셨다. евангелисты и учителя. 그 하나님은 교회 가운데 사람을 세우시는 분입니다. То есть Бог это тот, который ставит людей в церкви, 그래서 하나님의 말씀을 따라서 교회가 진행하도록 чтобы церковь продвигалась, следуя за Словом. 계획하십니다. Вот такой план у Бога. 우리에게 성경을 주신 것도 То 마찬가지예요. же самое, для чего нам дана Библия. 이거는
안내자, 기드라고 Ну, 하는 можно сказать, 안내자하고 똑같은 거예요. что Библия играет роль путеводителя, да, как гида. 길에 안내 표지판이 서 있는 것처럼 Вот также есть указатели, да, дорожные указатели, 우리는 성경을 보면서 а мы 천성까지 가는 거예요. читая Библию, идем до небес. 그래야 곁길로 가지 않고 길을 잃지도 И 않거든요. тогда мы не пойдем по неправильному пути и вообще не заблудимся. 어찌됐든 교회 안에서는 인도하는 사람이 매우 중요한 Во 거예요. всяком случае, да, ведущие в церкви очень важны. 여기 교회 장로들 그랬을 И 때에 когда мы читаем пресвитеров церкви, 그 장로는 크게 두 가지로 나눌 수가 있어요. вот пресвитеров можно как бы разделить на две большие группы. 가르치는 장로가 있어요. Есть 가르치는 장로. преподающие, 그다음에 두 번째는 да, которые 다스리는 учат, 장로가 있어요. и есть те, которые руководят и правят церкви, 근데 그거를 начальствующие пресвитеры. 함께 하는 장로도 있어요 또. А у нас еще пресвитеры, которые совмещают вот эти два служения. 성경에 보면 이것이 역할이 또렷하게 구분되어 가지고 그 역할만 했던 것 같지는 않아요. Читая Библию, мы не видим, что вот эта вот их роль была четко различаема, да, чтобы каждый выполнял только одну свою роль. 그래서 보통 성경에 나타나는 교회의 직분은 장로, 집사 요 두 가지가 나타나죠. 장로, 집사. Обычно мы знаем, что в церкви, значит, два больших служения, это быть пресвитером либо диаконом. 그다음에 사도와 선지자는 우리 시대에 없습니다. А в наше время уже нет ни пророков, ни апостолов. 그래서 목사와 교사와 복음 전하는 자 성경에 있는 대로 얘기하면은 Итак, если говорить как по Библии, что есть пасторы, потом евангелисты и учителя. 그래서 에베소의 장로들을 교회 장로들을 청해 왔어요. Итак, Павел призвал пресвитеров из Ефесской церкви. 근데 여기 장로 한 사람이 아니고 장로들이라고 돼 있잖아요. Но тут написано не одного пресвитера, а 그러니까 пресвитеров. 한 교회 안에 То есть, получается, в одной церкви 장로 몇 사람이 있었던 거죠. было несколько пресвитеров, да? 그리고 한 지역 교회를 책임졌을 때는 성경에서 А когда в Библии мы читаем, да, когда один пресвитер нес ответственность за какую-то вот область, одну, да, или 그럼 район, 감독이라고 표현해요. тогда 감독. можно сказать, что их называли епископами. 자, 여러분 이피스콥 단어 들으면 무슨 생각나요? Вот когда мы слышим слово епископ, как, что приходит первое на голову? 요즘 러시아 개신교회에서 이 단어를 잘못 사용을 하고 있는데 Вот в российском протестантизме вот это слово епископ неправильно используется. 성경에서 이피스콥은 По Библии епископ 한 교회를 책임진 목사를 말하는 거예요. это пастор, который несет ответственность за одну церковь. Вот, епископ. 그 교회를 감독한다 그 То есть 말이거든요. имеется в виду, что он как бы начальствует над этой церковью. 근데 следит. 러시아에서 지금 이 단어가 어떻게 사용이 되고 А у нас в 있냐면 России сейчас как используется данное слово? 목사들이 있는데 Вот есть пастор под его началом. 그 중에서 한 사람을 세워서 Выбирает одного из них из пасторов. 목사 위에 있는 계급처럼 사용을 하고 Это как бы 있어요. иерархию ставит, да, что епископ тот, который выше над пастором. 이거는 Это, 정교나 카톨릭에서 하는 것하고 똑같은 это 거예요. то же самое, что и в православии и в католицизме. 그런 어떤 계급을 두지 않아도 Даже вот не ставя вот такие всякие иерархии, 교회 안에는 하나님이 세운 질서가 있기 때문에 поскольку есть порядок, установленный Богом в церкви, 그리스도인은 양심적으로 그걸 알 수 있어요. то христианин по совести вот своей, да, он может это распознавать, узнавать. 자, 어찌됐든 그 요즘 그 이피스콥에 대한 그런 생각들은 성경과는 다른 겁니다. Во всяком случае, понятие, которое в слово епископ, которое вложили в настоящее время, вообще отличается от Библии. 성경에서 이피스콥은 전혀 그런 뜻이 아니라는 거. Библейский епископ несет совершенно другое значение. 뭐 조금 쉽게 얘기하면 Другими словами, 저는 목사예요. я вот пастор. 그런데 동시에 뭐예요? И в то же время кто я? 이피스콥이에요. Епископ 왜 получается. 지역 교회의 담임 목회자니까 Потому что я старший пастор поместных церквей, 그렇게 이해를 하는 게 맞는 거예요. руководящий пастор. Вот так нужно 그러니까 понимать. 우리 지역의 교회들 있잖아요. Вот у нас есть филиалы церквей. 전부 다 이피스콥이고 파스토르예요. Они тоже являются епископами, пасторами. 그렇지 거기에다가 굳이 어떤 그걸 계급적으로 이렇게 이해를 하고 있는 것이 아니잖아요. Мы же не вкладываем какой-то смысл, да, что они стоят выше там или 그런 ниже. 어떤 계급을 두지 않아도 그 안에서 질서라는 것이 있게 되는 겁니다. Без всякой иерархии мы понимаем, что внутри есть особый порядок, они должны соблюдать это.
자, 어찌됐든 그렇습니다. 그래서 이제 요 장로들을 모아가지고 말합니다. И вот, призвав пресвитера, он говорит им, 여기 18절에 в 보면은 18 стихе, 아시아에서 들어온 첫날부터 지금까지 вы знаете, как я с первого дня, в который пришел в Асию, 첫날부터 지금까지죠. получается, с первого дня и до сих пор, 그 말은 바울은 일시적으로 일했던 게 아니라는 거예요. это говорит о том, что Павел не работал временно только, да? 지속적으로 일을 Он 했고 продолжительно 그리고 работал. 일할 때 원칙들이 항상 같았다는 얘기예요. И когда он работал, принципы работы всегда были те же. 그리고 행실의 말과 행동에 몹시 주의하고 있습니다. Он был очень внимателен к своим словам, делам, поступкам. 어떻게 행한 것을 너희도 알지 않느냐 그 말이 무슨 Когда 말이겠어요? он говорит, что вы знаете, да, как он, что там был с вами, это о чем говорит? 만약에 바울이 자기에게 잘못한 자기가 잘못 말하고 행동한 것이 있었다면 이렇게 말할 수가 없거든요. Вот если бы Павел знал бы, что у него были какие-то неправильные поступки и дела, он бы так бы сейчас не говорил. 자, 그런데 여기 어떻게 행한 것이라고 했어요. У нас, к сожалению, нету. 아 그래요 여기 Да. Вот он говорит, вы знаете, то есть имеет в виду, да, что вы знаете, как я поступал. 그가 전하는 진리는 항상 행함으로 행위로 증거가 되고 있었던 То есть 겁니다. его вот эта истина, которую он проповедовал, да, всегда подтверждалась его делами. 여기 보면은 И здесь мы читаем. 내가 무엇을 말했다가 먼저 나온 게 아니라 자기가 어떻게 행동했다는 게 먼저 Здесь мы 나오거든요. узнаем в 18 стихе, что он не говорит вначале, вот как я говорил, вы знаете, да, а вы знаете, он подразумевает, как я поступал. 그래서 행위라는 게 굉장히 Поэтому поступки, дела, 열매로서 중요한 의미를 가지는 겁니다. они несут очень важное значение, потому что по плодам мы 그래서 узнаем. 우리 전도인 모임 때 가끔 그런 얘기예요. Вот когда у нас бывают пасторские собрания, мы иногда говорим, 설교는 강단에서 끝나는 것이 아니다. ваша проповедь не заканчивается на амвоне или на кафедре. 강단 아래에서 끝나는 거예요. Именно уже когда спускаетесь с кафедры, вот тогда она заканчивается. 그 말한 대로 행하는 데서 설교가 끝나는 겁니다. Вот как вы сказали, да, и в поступках заканчивается ваша проповедь. 그리스도인들도 마찬가지. Но это касается и христиан. 신앙생활은 Наша духовная жизнь 성경을 읽는 것에서 시작하지만은 начинается, правда, да, с чтения Библии, 읽은 대로 행하는 것에서 끝나는 но 거예요. заканчивается вот именно по поступкам, вот как мы поступаем по прочитанному. 자, 바울이 19절에 보면은 И в 19 стихе Павел говорит, 겸손했다고 해서 что 모든 겸손. он работал со всяким смиренно мудрием 그 다음에 눈물 и 흘렸고 многими слезами. 눈물을 흘렸다 그 말이 무슨 Что 말이겠어요? означает, что многими слезами сопровождалось его 교회와 성도의 아픔이 고스란히 자기의 아픔으로 동일하게 똑같았다 그 말이 그렇게 что вот 생각했다는 он 얘기잖아요. считает, что вот та боль, которая была в церкви или у верующих, да, это была полностью его болью, его вот как раз слезами. 그리고 유대인의 관계를 인해서 당한 시험을 참았다. И 19 насколько он еще говорит в 19 стихе, да, вот, все эти злоумышления иудеев, он это терпел. 자, 유대인의 관계라는 게 뭘까요? Что означает злоумышление иудеев? 유대인들은 하나님을 섬겼고 Вот иудеи, они служили Богу. 어떻게 섬겨야 되는지 구약적인 그 예법을 가지고 있었어요. Но вот как служить, у них были вот эти ветхие законы, да, ветхозаветного времени. 그렇게 율법대로 То 섬겼잖아요. есть по закону они служили. 근데 거듭나면 А когда человек рождается свыше, 율법에서 자유로워지는 거예요. он уже освобождается от закона. 그러니까 은혜 아래에서 살게 И он 되거든요. будет жить уже под благодатью 그러니까 Божией. 율법 아래에서 사는 거다 은혜에서 아래에서 사는 것은 전혀 다른 모습을 나타내요. Мы видим, насколько это отличается, да, жить под благодатью, либо жить под законом. 그러면 유대교회 열심인 사람들은 그리스도인을 보고 분노하겠지요. И, конечно, ревнители иудейского вот законов, да, или церкви, они, глядя на христиан, были злыми, негодовали, в общем-то. 그 다음에 자존심을 상하게 만들어요. И, в общем, задевали самолюбие людей. 유대인들은 자신들이 하나님의 선택한 민족이라는 생각을 То 가지고 есть 있는데 это их задевало их самолюбие, они считали, что они избранный Божий народ, иудеи, да? 이방인은 개와 돼지로 생각을 하고 А 있는데 язычников они причисляли к псам и к свиньям. 그들도 하나님을 섬긴다고 하니까 И когда они сказали, что они тоже служат Богу, 유대인들을 분노하게 만드는 вот из-за 거예요. этого иудеи негодовали. 그래서 어떻게 해서든지 방해하려고 하는 Поэтому 겁니다. любым путем пытались вот препятствовать. 그래서 초대교회 당시에 Получается, в начале ранних церквей 복음을 회방한 두 집단이
있는데 Были две массовые такие организации, которые препятствовали благовествованию. 내부적으로는 첫 번째 유대인입니다. Внутренне это в первую очередь были иудеи. 그럼 А 외부적으로는요. вот внешне 로마 제국이거든요. это была Римская империя. 콘스탄틴 황제가 기독교를 국교화하기 전에 До того, как Константин император сделал так, что государственной религией стало христианство, 3세기 동안 끊임없이 박해와 핍박을 받았잖아요. до третьего века да, христианство было без конца под гонением и преследованием. 그러니까 이 두 세력이 복음을 전하는데 크게 걸림이 되었던 집단입니다. И вот эти две силы, 유대인과 로마 вот 제국, как раз были 유대교와 로마 제국. Иудейская церковь и Римская империя, были большими силами, которые препятствовали благовествованию. 그런데 바울이 이런 어려운 상황 속에서도 20절에 보면은 유익하다고 생각하면은 무엇이든지 대중 앞에서나 각 집에서 개인적으로나 꺼림이 없이 다 전해서 Но 가르쳤다는 거예요. несмотря на все эти трудности, в 20 стихе мы узнаем, если что было полезно для народа, да, он ничего не упускал, он все это проповедовал и учил. 꺼림이 없이 다 전했다. То есть без всяких препятствий он пытался все. 이건 아무나 할 수 있는 얘기가 То есть это 아니잖아요. не каждый может это сделать, да. 그는 말과 행동이 일치하는 Он 사람이었고 был человек, у которого слова и дела совпадали. 그리스도인으로서도 전도인으로서도 최고의 모습이었던 То 거예요. есть как христианин и как проповедник он представлял прямо высший класс. 이렇게 양심에 꺼리낌이 없었기 때문에 담대하게 말할 수 있는 거예요. Поскольку вот у него не было никаких препятствий совести, да, он поэтому дерзновенно мог говорить людям всенародно. 빌립보서 1장 27절을 예로 들면 Например, если взять пример, да, Филиппийцам 1 глава 27 стих, 오직 너희는 그리스도의 복음에 합당하게 생활하라. то есть вы живите достойно только, да, вот как раз благовествование. 찾아볼까요, 한번? Давайте посмотрим. Филиппийцам 1:27, 빌립보서 1장 27절에 보면 страница 240, 27 стих. Только живите достойно благовествования Христова, чтобы мне, приду ли я и увижу вас, или не приду, слышать о вас, что вы стоите в одном духе, подвязаясь единодушно за веру евангельскую. 성경은 복음을 통한 구원만을 말하고 있지 않습니다. Библия говорит не только о спасении через благую весть, 여기 복음에 합당한 생활까지 얘기하고 здесь 있어요. подразумевается также и жизнь, достойное благовествования 그래서 Христова. 그리스도인들은 복음에 합당하게 한 마음 한 뜻으로 복음을 위해서 살아간다는 거예요. Поэтому 협력하면서 살아간다는 христиане 거예요. должны жить достойно благовествования, да? Они должны стоять в одном духе, единодушно, да? То есть они живут ради Евангелия. 그리고 진리를 가지고 있기 И 때문에 поскольку у них есть истина, 28절의 내용이 가능한 겁니다. вот как раз 28 стих подходит. 같이 읽어보죠. Читаем вместе. «И не страшитесь ни в чем противников, это для них есть предзнаменование погибели, а для вас спасение, и сие от Бога». 복음을 위해서는 한 마음 한 뜻으로 협력을 해요. Так, они единодушно, они подвязаются ради благой вести в одном духе. 대적하는 자들을 향해서는 А вот насчет противящихся им, 두려워하지 않고 담대함을 가지고 не надо 있잖아요. страшиться, да, у них есть вот это дерзновение. 이게 뭐라고요? То есть о чем это говорит? 이 두 가지가 구원의 증거다 그랬잖아요. 구원의 Вот как 증거. раз вот эти два аспекта являются свидетельством спасенного человека. Спасения. 이해되셨죠? Понимаете, да? 이렇게 담대하게 바울이 말할 수 있었던 이유가 뭐냐? Вот почему апостол Павел мог в дерзновении вот так говорить? 자기 스스로 그렇게 살았다는 거예요. Что он сам вот так жил. 그래서 뭔가 자기가 가진 진리가 확실하면 Когда вот человек четко убежден в своей истине, да, 뭐 사람 눈치 볼 필요 없어요. тогда не надо 담대해지는 거, ему 담대하게 말할 수 있는 угождать 거예요. людям, да, вот примут они или нет, просто смело дерзновение говорить 그래서 нужно. 유익하다고 생각이 되면 교회에 유익하다, 성도에게 유익하다 싶으면 무엇이든지 말하기를 꺼리끼지 않고 Поэтому 담대하게 Павел 했던 не 거예요. пропускал ничего полезного, да, поэтому смело, без всякого говорил, проповедовал. 옳기 때문에 Потому что прав был. 다른 사람의 평가, 판단 자체가 중요하지 То есть 않았던 для него 거예요. не были нужны, да, другие критики там, или оценки других людей. 그런데 바울이 전했던 내용의 핵심은 딱 21절입니다. Но суть как раз проповедования Павла заключалась в 21 стихе. 다시 한번 읽어보죠. Еще раз. «Возвещая иудеям и еленам покаяние пред Богом и веру Господа нашего Иисуса Христа». 회개와 신앙인 거예요. 회개와 Да, 신앙. покаяние и вера. 하나님께 대한 회개,
Покаяние перед Богом 우리 주 예수 그리스도에 대한 믿음을 증거했다 и 그랬잖아요. веру Господа Иисуса Христа Он возвещал. 이게 성경 전체의 요약입니다. Так это же вся суть Библии, да, краткая суть Библии. 바울은 누구를 증거하고 있습니까? Павел кого, о ком свидетельствует? 예수가 그리스도다, 메시아다를 증거하고 Он 있잖아요. же свидетельствует, что Иисус есть Мессия как раз. 자, 여기서 세례 요한의 증거하고 같다는 거 알겠죠? И мы узнаем, да, что как раз свидетельство Иоанна Крестителя схоже с этим. 마가복음 1장 14절에 15절에 От Марка в 1 главе 15 стихе 회개하고 복음을 믿으라. «Покайтесь и уверуйте 이 в 세례 요한 Евангелие». 이렇게 말했잖아요. Иоанн Креститель же ведь так говорил. 근데 바울도 회개와 믿음입니다. И у Павла также покаяние и вера 이 모든 идет. 증거가 하나님 나라와 깊은 관련이 있는 거예요. Вот это все свидетельства имеют тесное отношение к Царству Божьему. 여기 25절도 한번 И 잠깐 봅시다. 25 прочитай. 25절에 보면은 25 стих. 본문 25절입니다. «И ныне вот я знаю, что уже не увидите лица моего все вы, между которым ходил я, проповедуя Царствие Божие». 복음서의 주제도 하나님의 나라거든요. Главной темой в этой книге Евангелия является Царство Божие. 그런데 Да? 바울은 지금 자신도 하나님 나라를 전파했다. Но Павел говорит, что он также благовествовал о Царстве Божьем. 하나님 나라를 전파하는데 핵심이 뭐예요? Он проповедовал о Царстве Божьем, но главная суть в чем заключалась? 회개와 믿음인 Что он 거예요. возвещал о покаянии, о вере. 이해되셨죠? Вы поняли, да? 이거를 다른 형태로 한번 표현해 봅시다. Если другим способом, давай по-другому попробуем выразить это. 요한복음 1장 33절 한번 보세요. Евангелие от Иоанна, 1 глава, 33 стих. Иоанна, 1 глава, стих 33. Страница 101. Читаем. «Я не знал его, но пославший меня крестить в воде сказал мне, на кого увидишь Духа сходящего и пребывающего на нем, тот есть крестящий Духом Святым». 자, 두 가지 세례가 나오지요. Тут мы видим два вида крещения. 세례 요한의 물 세례. Водное крещение Иоанна Крестителя. 이걸 행하는 이유는 뭐예요? Для чего это проводилось? 회개를 위해서 회개. Для покаяния. 그래서 이게 회개입니다. 물 세례가. Поэтому водное крещение означает покаяние. 그다음에 예수님의 성령 세례는 뭐예요? А затем крещение Духом Святым Иисуса Христа что означает? 에베소서 1장에 복음을 믿을 때에 성령으로 인쳤다 그랬잖아요. Как в первой главе Ефесянам написано, что когда мы уверовали, да, были запечатлены Духом Святым. 그러니까 예수님의 성령 세례는 결국은 믿음을 강조하고 있는 거예요. 믿음으로. Поэтому 믿음으로 받는 거예요. крещение Духом Святым, да, Иисуса Христа означает как раз веру. Подчеркивается здесь суть веры. 이해되셨습니까? Вы поняли, да? 그래서 요한을 만나고 예수 그리스도를 만나게 되는 И 거예요. поэтому мы как бы символически встречаемся с Иоанном Крестителем, потом с Иисусом Христом. 이것이 회개와 믿음입니다. 같은 맥락이에요. Ну, тоже связкой, что означает, что покаяние, потом вера в 그럼 Евангелие. 회개 말하려면 어떻게 해야 돼? 회개를 권하려면 어떻게 해야 되는 И 거예요? тогда, чтобы людям посоветовать покаяться, что нужно сказать? 사람의 죄가 무엇인지 성경을 통해서 자세히 말해야 되는 То есть 거예요. сначала нужно через Библию, да, подробно рассказать ему, что означает грех человека. 성경에 나타난 죄에 대한 올바른 이해가 없이 회개는 불가능합니다. Без правильного понимания греха, о котором говорит Библия, вообще покаяние невозможно. 그냥 Просто 사람들이 도덕적으로 회개하는 것을 말하는 것이 아니에요. это же не значит покаяние, когда люди считают, что покаяться нужно какая-то морально-нравственных грехах своих согрешениях. 그게 전혀 아닌 Это 거예요. абсолютно не 그러니까 относится. 교회 안에서도 그렇고 사람들이 죄에 대해서 얘기를 할 때에 Поэтому и в церкви, и когда же люди вообще говорят о грехе, 자기의 도덕적인 잘못으로 죄를 이해를 하고만 있다면 если они понимают это только, да, в связи с какими-то своими моральными каким-то согрешением, 아직은 죄의 깊은 것을 모르고 있는 상태입니다. это значит, что он до сих пор не знает всю глубину вот это понятие о грехе. 왜 도덕적인 그런 죄를 지었느냐? Вот почему человек, да, совершает такие те же самые аморальные поступки, 우리 안에 грехи? 죄성이 있는 것이다. Потому что внутри нас греховная сущность есть. 우리는 타락한 아담의 Да? 후손이다. Мы потомки Адама, падшие вот грешники. 우리는 죄인으로 태어난 것이다. Мы рождаемся как грешники. 그 근본적인 문제를 반드시 짚어줘야 То 되는
есть 거예요. непременно нужно указать на основные проблемы. 그래서 죄인으로 태어나서 Что ты родился как грешник, 이러저러한 범죄를 하고 살아가는 것이 인생이다. и ты живешь в этой жизни, да, совершая какие-то грехи, согрешения. Там. 그런데 사람이 죽으면 죄에 대한 심판이 있다. Но когда человек умрет, он будет судим за грехи. 이것이 성경의 가르침이다. Вот это учение библейское. 그래서 죽음을 건너가면 둘로 나뉘어지는 것이다. Когда перейдем через смерть, да, там люди различаются на две группы. 천국과 Да? 지옥이라는 Кто-то пойдет в Царство Небесное, кто-то 이런 в ад. 진실들을 다 이 얘기를 해줘야 Нужно вот эту истину все рассказать человеку. 그래야 회개를 하거나 말거나 할 거 А 아니에요. потом уже пускай кается он, не кается, это уже 근데- от него зависит. 길거리 서서 회개하라 그러면 회개가 됩니까? Когда на дороге говорят, покайтесь, будет ли вообще нормальное покаяние? 회개하라 그래가지고 그 사람이 주일날 교회에 오면 회개한 거예요. Если покайтесь сказали, да, потом он пришел в воскресенье, в церковь, это и есть покаяние, что ли? 그런 전도는 오히려 복음을 방해하는 Когда 거예요. вот таким образом проповедует, наоборот, мешает благовестию. 이해되셨죠? Понятно, да? 회개하라 그래가지고 교회 오면은 Когда сказали покайтесь, 빵 한 조각 주고 뭐 потом- 선물 하나 주고 뭐 그런 식으로 Придет церковь, дают ему какой-то вот хлебушек там, или еще булочку дадут, или... Подарок. 그 교회의 회원으로 만들 수는 있어도 Можно таким образом сделать этого, зарегистрировать как члена церкви этого человека. 성경적인 회개를 이룰 수는 없는 거예요. Но библейское покаяние он не сможет достичь. 그래서 바울은 내가 하나님 나라를 전파했다. И когда Павел говорит, что он благовествовал о Царстве Божьем, 근데 회개와 믿음이 이 하나님 나라와 아주 밀접하게 관련이 있는 ну как 겁니다. раз и покаяние, да, и вера имеют близкое, очень тесное отношение именно к Царству Небесному. 여기 Божьему. 21절은 딱 암송해 두셨으면 Хотелось бы, чтобы 좋겠습니다. вот этот 21 стих, ну буквально выучили вы. 왜냐하면 구원의 문제에 있어서 이것이 핵심이기 때문에 Потому что 그렇습니다. это суть, что касается вопроса 자 спасения 보세요. нашего. 하나님께 대한 회개와 그랬을 때에 Когда сказано, да, покаяние пред Богом. 이번에는 이제 우다레니를 하나님 쪽으로 옮겨 봅시다. Теперь давайте сделаем ударение на слово Бог. 하나님께 나아가는 자는 히브리서 11장 6절에 Помните, в 11 стихе 6, в 11 главе 6 стихе к евреям написано, 하나님께 나아가는 자는 반드시 그가 계신 것을 알아야 된다 что 그랬어요. всякий, приходящий к Богу, должен непременно знать, да, что Он есть. Вот. 왜 사람들이 복음을 말하는데 구원받지 않았을까요? Вот 그런 사람 почему, 있잖아요. да? Вот есть такие люди, которые говорят вроде о благой вести, но они не спасенные. Почему? 우리 러시아 같은 거의 기독교 국가의 사람들이 빠지기 쉬운 위험이 뭔지 Это 아세요? вот огромная как раз именно опасность, куда могут впасть, да, в основном все жители России, христианской страны. 거의 대부분 길거리에서 사람들이 이렇게 물으면 하나님을 믿는다고 말을 한단 Потому что 말이에요. большинство людей, которых спросишь, да, вот на дороге где-то, они все говорят, что они веруют в Бога. 그런데 보여주는 모습은 믿는 자의 삶의 모습이 아닌 경우가 많잖아요. Но как часто бывает так, что то, что они говорят и как живут они, это абсолютно разница, да? То 왜 есть 그럴까요? показывают, что они христиане. 믿는다고 Почему? 말하는데 Почему? Потому что они говорят, что веруют, 믿지 않는 거예요. но на самом деле не веруют. 그들의 믿음은 입술 위에만 있어요. То есть их вера, она только на словах. 마음 да? 깊숙한 곳에 없어요. А глубоко в сердце же нет этой веры. 그러니까 창세기 1장 1절을 못 넘어가고 있는 거예요. Поэтому 그들은. они никак не могут перейти вот за Бытие, первую главу, первый стих. Они зациклили. То есть 그래서- споткнулись на этом и не идут дальше. 그래서 하나님을 믿는다고 하면 Поэтому, если ты говоришь, что ты веришь в Бога, 우리가 상담하거나 전도할 때에 когда мы проводим собеседование, проповедуем, 믿는다고 인정해주고 넘어가서는 안 되는 거예요. нельзя вот, да, признать, что вот этот человек верует, да, и идти дальше, вот что согласиться с этим. 입술의 말과 마음 깊은 곳이 다를 가능성이 있거든요. Потому что есть вероятность того, что то, что он говорит и что у него глубоко в сердце, это может разниться. 그때 질문 던져야 돼요. И тогда нужно задать вопрос. 무슨 질문 던져야 Какой 될까요? вопрос, как вы думаете, нужно задать? 언제 하나님이 있다고 마음속에서 когда 생각하셨습니까? Вы в 그렇게 сердце 판단을 하셨습니까? пришли 언제? к выводу, что Бог есть. Когда это случилось? При каких обстоятельствах? Когда, в общем? 왜 그런 질문이 필요할까요? Почему такие вопросы нужны? 자기가 하나님을 믿었다면 Если он действительно уверовал в Бога, 어떤 믿게 된 원인이 있었을 거 то, 아니에요. наверное, была какая-то причина, основание, да, на основании чего-то он уверовал. 아, да? 하나님이 있구나라고 Да? 분명하게 Когда он точно 생각했던 시점이 있을 было 거예요. время, когда он подумал, что да, точно Бог 뭐 есть. 날짜 기억하라는 말 Ну, 아니고요. я не говорю, что нужно помнить о дате,
왜 그렇게 하나님이 있다고 생각했어요라고 다시 또 물을 수 있어요. Еще раз вы можете задать вопрос, почему вы решили, что Бог есть? 대답 Да? 들어보면 И когда послушаешь ответ, 이것이 단순하게 지식이나 소문으로 알고 있는 것인지 мы можем понять, да, это действительно он услышал где-то, да, или просто это знание у него. 마음속에 정말로 믿고 있는지 확인이 Да? Мы 가능하거든요. можем проверить, действительно ли он вообще верует тогда в 그런 сердце. 확인 작업이 필요한 거예요. То есть вот требуется вот эта работа, проверки, убедиться нужно. 믿는다고 하는데 안 믿는 사람이 많기 때문에 Почему? Потому что большинство людей, да, не веруют, когда говорят, хотя они говорят, что веруют. 이 부분이 확인이 안 되면 Вот когда мы не удостоверимся в этой части, 전도할 때 더 이상 진행시키면 안 되는 거예요. тогда не надо дальше проповедовать ему, да, идти 아니, дальше. 믿지도 않는 사람한테 무슨 뭐 회개 찾고 복음 찾고 막 그래요. Если человек 왜 не верует в 그래요? Бога, зачем мне копаться в нем, да искать в нем покаяние? 모래 там? 위에다가 집을 짓고 있다 그 말이에요. Это тогда получается строим дом на песке. 그렇게 해서 Таким образом, 그리스도인 비슷한 사람, 유사 그리스도인으로서 교회 안에 딱 오는 거예요. можно тогда породить такого так похожего немножко на христианина, да, это человека посадить в церкви. 근데 언제 무너져 버려요? Но когда это все разрушится, 흙이 얕은 돌밭에 뿌린 씨. это как семя, которое упало при каменистой дороге, 어려움을 딱 на 만나면 каменистую почву. Когда 와르르 встретится 무너져요. 와르르 с 무너져. трудностями, да, раз и разрушится этот дом или поле. 그때 이제 하나님이 있는가 없는가 있다면 나한테 왜 그렇게 이제 온갖 생각 다 올라와요. И тогда будет всякие мысли к нему приходить. Вообще Бог есть или Бога нет там. 왜 나한테 이렇게 불의하게 행하시는가 하나님이 나는 почему 이렇게 Бог такой 열심을 넣는데 несправедливый? 등등 막 온갖 소리 다 나오는 Я 거예요. проявлял такое усердие в вере, да, ну всяко он будет говорить уже. 하여튼 그래서 중요한 거는 Поэтому очень важно 하나님을 정말로 믿느냐 하는 문제를 반드시 체크. четко проверить, он действительно верует в Бога или нет. 진지한 상담자는 반드시 그렇게 합니다. Вот серьезный вот тот, который консультант или пастор, да, он будет именно вот таким способом проверять веру человека. 그렇지 않으면 Иначе 항상 거짓 그리스도인들을 만들어내게 всегда 돼요. будем порождать лжехристиан, лже. 아닌데 그리스도인으로 Да. 인정하는 이런 형태가 나타나는 Вот 겁니다. бывает так, что он не христианин, да, хотя он будет говорить, что он 그래서 христианин. 여기 하나님께 대한 회개 그랬을 때에 Когда говорим покаяние пред Богом, 하나님이 계시다는 것을 마음속에 받아들이고 있어야 되는 거예요. этот человек должен принять, держать в сердце, да, что Бог есть. Вот 그 на этом 다음에 основании 하나님에 покаяния. 대한 오해를 또 한 가지 바꿔줘야 돼요. Еще нужно решить одно непонимание насчет Бога, неправильное 하나님이 понимание. 있느냐 문제를 조금 더 넘어서서 그 и상으로 Вот этот вопрос, есть ли Бог, да, идти дальше вот да, этого вопроса. 그 하나님이 지금도 살아 계시느냐고 Этот 물어봐야 Бог у 돼요. тебя до сих пор живой, надо спросить. 그 하나님 지금 살아 Да? 계셔요? Твой Бог живой? 그 Надо 사람들이 спросить. 그런 질문은 받아본 Да? 적이 없을 А 거예요. когда людям не задают такие вопросы, 하나님 믿냐 안 믿냐 있냐 Да? 없냐 이렇게는 물어봤는데 обычно мы как спрашиваем, есть Бог, да, или нет, веруешь ты в Бога или нет? 하나님이 진짜 지금도 살아 А 있냐? он действительно сейчас тоже жив? Вот этот вопрос. 그 날카로운 질문이거든요. Это, конечно, острый вопрос для него. 그러면 믿는다는 사람들도 멈칫해요 잠깐. И тогда верующие люди, да, которые говорили, что они веруют, они раз и остановятся. 우리가 그 복음 전할 때 혹은 상담할 때 전도할 때 그런 것들이 좀 필요한 거예요. То есть вот эти моменты нужно учитывать, да, когда мы проповедуем, проводим собеседование, 그리고 하나님을 благовествуем. 믿는다라고 하더라도 И даже если этот человек говорит, что он верует в Бога, 그게 진실이라고 하더라도 пусть это даже правда, 그 하나님이 누구신가를 말을 해줘야 돼요. но он должен еще уметь объяснить, кем является этот Бог. 왜 사람마다 하나님에 대한 그림을 자기 потому что 마음속에 가지고 있어요. У каждого человек может нарисовать картину свою, да, о Боге. 당신이 알고 있는 하나님이 누구냐 그 И 말이에요. когда вы спросите, вот тот Бог, о котором вы говорите, какой Бог? 성경에 계시된 하나님이냐 Этот Бог, который открыт в Библии, явлен в Библии. 아니면은 내가 마음속으로 상상한 하나님이냐. Либо Бог, которого я представил в своем сердце. 제가 상담하는 과정 속에서 Вот во время собеседования 하나님을 믿는다고 말을 해요. человек говорит, что он верует в Бога. 도대체 그 하나님이 누구신데요? Тогда спрашиваю, а какой у вас Бог? Вы можете объяснить? 그럼 비슷하게 얘기했는데 소설 쓰고 있어요. 소설. И так примерно можно сказать, но на самом деле он пишет роман тут. 상상력이 То есть у 풍부해가지고. него это богатое воображение. 자, 그 하나님이라는 이름은 같은데 Я скажу, что у вас имя-то одно и то же, что это Бог. 그건 성경에 계시된 하나님이 Но у 아니에요. вас не тот Бог, который явлен в Библии. 그것은 하나님이라는 우상을 마음속에 품고 То есть, 있다는 получается, 얘기입니다. вы знаете, вы держите в сердце вот идола, да, только под именем Бог. 이해되셨죠? Понятно, да, как 그러니까 бывает.
전도하거나 상담할 때 우리가 그런 어떤 Когда 좀 благовествуем, 깊이 생각을 해야 돼요. проводим собеседование, нужно глубоко думать над этим 그리고 вопросами. 러시아에서 의외로 많은 사람들이 하나님을 믿는데 자기가 그려낸 하나님이에요. И вопреки ожиданиям в России очень многие веруют в Бога, но на самом деле они веруют в Бога, которого они сами обрисовали в душе. 우상입니다. 하나님이 Это идол, 아니라. это не Бог настоящий. 마치 Как будто, 이스라엘 백성들이 как израильский народ. 송아지 만들어 놓고 하나님이라고 Золотого тельца излили, да? 춤추고 뛰는 거하고 똑같은 거예요. И считали это Бог, и танцевали, и там прыгали перед ним. То же самое. 그들이 하나님 안 믿었어요? 믿었잖아요. Они не веровали в Бога, они веровали тоже в Бога. 근데 Но 성경에 계시된 그 하나님은 아니잖아요. это бы не был тот Бог, который явлен в Библии. 이런 우상 숭배의 위험이 있다는 거예요. Вот есть 하나님을 такая 믿는다고 말하는 사람 опасность, 중에서. есть, да, идолопоклонство 그래서 среди людей, которые говорят, что они веруют в Бога. 하나님을 믿는다고 말했을 때 여러 가지 관점에서 이 사람을 살펴보고 Когда человек говорит, что он верует в Бога, нужно с разных сторон вот 그것이 понаблюдать за ним, да, 성경과 일치되는 것이냐, 진실한 것이냐 расспросить, насколько это совпадает с Библией, да, 이런 либо 것들을 нет. 확인하고 그 다음 얘기로 넘어가야 되는 Нужно вот 거예요. это все проверить, а потом уже дальше идти, беседуя с ним. 이해되셨죠? Вот, понятно, да? 그러니까 그리고 내가 그걸 잘할 자신 없으면은요, А если я не уверен, что я с этим справлюсь, с этой работой, 그냥 просто 교회로 데리고 오세요. 데리고. привожу в церковь. 아, 전도인 있잖아요, 목사 있잖아요, проповедник 전도사님, 목사님 есть, 있잖아요. есть пастор 경험 есть, 있는 사람, опытные 주의 люди, 깊게 살펴볼 수 있는 사람한테 те, 맡기면 되는 которые могут 거예요. внимательно, значит, дать оценку этому человеку, вот этому человеку им поручите этого человека. 왜? Почему? 전쟁터에 나가면은요, Вот когда идет на войну, люди идут на войну. 장군이 칼 한 번 휘두르는 것하고 Вот как генерал, да, вот одним мечом или там саблей махнет. 병사가 창 휘두르는 건 달라요. Либо когда рядовой, да, смахнет вот это сабля, это совершенно другое. 그래서 경험 많은 사람한테 갖다 붙여놔야 нужно 제대로 그 전달이 되거든요. Прикрепить именно к многоопытному человеку, и тогда как следует пойдет благая весть. 일반적인 얘기입니다. 저는. Я говорю об общих вещах, 뭐 예외도 분명하게 있어요. хотя точно бывают 근데 исключения. 우리가 생각을 해봐요, 실제로. Ну давайте сами подумаем реально. 내가 복음 전할 때나 내가 상담할 때나 когда 뭘 할 때 я- 내가 그렇게 주의 깊게 신중하게 하고 Вот когда мне 있는지 доводилось, да, проповедовать, либо проводить даже собеседование, насколько я так серьезно, глубоко вот это беседовал. 그런 기준하고 멀리 있는 경우가 적지가 Но 않습니다. часто, наверное, бывает так, что мы отходили от этих мерил, да, и правил. 어찌됐든 회개와 신앙입니다. Во всяком случае, покаяние и вера. 21절은 암송하세요. 반드시. 21 стих нужно просто выучить. Вот. 그 다음에 이제 Затем- 우리 주 예수 그리스도 그랬을 때 그리스도에 대해서도 성경적으로 이해를 해야 Обратите 되는 внимание 거예요. на слово, да, нашего Господа Иисуса Христа. То есть и о Христе нужно говорить именно на основании 자, Библии. 22절부터 27절입니다. 22 по 27 стихи читаю. «И вот ныне я, по влечению Духа, иду в Иерусалим, не зная, что там встретится со мною, только Дух Святой по всем городам свидетельствует, говоря, что узы и скорби ждут меня. Но я ни на что не взираю и не дорожу своей жизни, только бы с радостью совершить поприще мое и служение, которое принял от Господа Иисуса, проповедовать Евангелие благодати Божией. И ныне вот я знаю, что вы уже не увидите лица моего все вы, между которым ходил я, проповедуя Царствие Божие. Посему свидетельствую вам, как нынешний день, что чист я от крови всех, ибо я не упускал возвещать вам всю волю Божию». Ой. 바울이 달려갈 길과 그 사명에 대해서 얘기를 하고 있잖아요. Тут Павел говорит, да, о своем поприще, по которому он бежал, да, и о своей миссии. 바울 인생의 주제가 뭡니까? Вот это главная тема его цели его жизни, что было у Павла. 바울에게는 여러 가지 어려움이 기다리고 있어요. То есть Павла ожидали различные трудности. 여기 뭐 바울이 예수님 믿어가지고 육신적으로 사실 А то, что Павел уверовал в Иисуса 육신적으로 Христа, 편안했던 적이 거의 없어요. вообще не было такого момента, что было вот комфортное состояние его жизни, да? 항상 장소를 옮길 때마다 자기한테 어떤 어려움이 기다리고 있는지 Каждый раз, 몰랐어요. когда он переезжал с места на место, он не знал, какие его трудности ожидают. 그런데 각 성에서 갈 때마다 성령은 나에게 결박과 환난이 나를 기다린다. Но куда бы он ни шел, он знал по всем городам, да, он знал, что его свидетельство, то есть его ожидают как раз скорби, трудности, узы. Дух Святой 그가 свидетельство. 확신이 없었다면, Вот если бы не было бы у него убежденности 복음에 대한 확신이 Да. 없었다면 도망갔을 거예요. насчет благой вести, он бы давно сбежал.
그런데 Но 기다린다고 Но 하지만은 несмотря на то, что он говорит, что его ожидают эти 나의 скорби, 달려갈 길이 있다는 но 거예요. он говорит, что у меня есть поприще мое. 두 가지가 있네요. Да? Вот два вида тут. 나의 달려갈 길과 주 예수께 받은 사명이라 То 그랬어요. есть он говорит, что его ожидает поприще и служение, да? То есть миссия, которую он принял от Иисуса Христа. 여기도 이 24절도 외우면 좋겠는데 Ой, 24 стих тоже бы выучить. Хорошо. 우리 지금 오늘 굉장히 중요한 성경 만나고 Потому что 있거든요. на самом деле мы сегодня встретились с очень важным местом из Библии. 나의 달려갈 길 그랬어요. Он говорит, что совершить поприще мое, то есть это путь, по которому он должен бежать. 바울이 달려가야 될 길이 있는 У 거예요. Павла был вот этот путь, по которому должен был бежать. 베드로가 달려가야 될 길이 있는 Также у 거고 Петра было свое поприще. 스데반이 달려갈 길이 있고 У Стефана было такое же поприще. 야고보가 달려갈 길이 У 있고 Иакова было 요한이 поприще. 달려갈 길이 있는 거예요. Также у Иоанна было. 자, 그러면 시선을 우리에게로 돌려봅시다. Тогда теперь давайте свой обратим взор на себя. 나는 달려갈 길이 А 있을까요? у меня есть 없을까요? мое поприще или нет этого поприща, по которому я должен бежать? 모든 그리스도인이 Ведь все христиане 달려갈 길이 있습니다. имеют свое поприще. 영어로 코스인데 뭐라 Курс, да, если по-английски можно сказать. 러시아 말로 뭐라 그래요? Поприще, путь, наверное, да, вот курс, маршрут есть. 우리 각자의 그리스도인이 달려갈 길이 있다는 거 아십니까? Знаете ли вы, что у каждого христианина есть свое поприще? 그리고 И 주 예수께 받은 사명. есть вот это у нас на русском служение, есть служение, которое мы принимаем от Господа 무슨 Иисуса. служение? Вот это миссия, да, что за служение? 하나님의 은혜의 복음 증거하는 일을 마치려고 한다. Проповедовать Евангелие благодати Божьей. 그러니까 은혜의 복음을 증거하는 것이 바울의 사명인 Вот 거예요. миссия Павла была вот как раз проповедовать Евангелие благодати 자, Божьей. 어떤 사람은 은혜의 복음은 또 다른 거라고 얘기를 А 해요. кто-то говорит, что нет, не тот смысл нужно вкладывать в Евангелие благодати. 그런 거 Вот 없어요. такого нет. 복음 앞에 은혜가 붙든 뭐가 붙든 다 똑같은 거예요. Что бы ни было, какое слово не представляли слову Евангелие, да, благодать или еще что-то, от Евангелия есть Евангелие. 왜 은혜의 복음 Но 그랬을까요? почему, тем не менее, здесь сказано Евангелие благодати Божьей? 복음의 은혜적인 측면에서 복음을 말하기 때문에 은혜의 복음 그런 거 은혜로 받은 복음이라는 거예요. Потому что, когда говорят о Евангелии, тут приписывают благодать Божию, да, и поэтому говорится, что это Евангелие 사실 благодати. 이런 말이에요. Вот фактически какие слова здесь? 내가 아무것도 행한 것이 없이 주님께 은혜를 Да? 받았어요. Я ничего не делая, да, я получил от Господа благодать. 그럼 빚이 얼마나 크겠어요? Да насколько теперь будет мой долг ему, да, насколько я задолжал? 무료로 받았으니까. Потому что бесплатно от него получил. 그래서 그걸 어떻게 갚아요? Теперь как я могу 내 отплатить? 인생의 남은 시간들을 Чтобы остаток своей жизни 복음을 전하는 쪽으로 갚는 거예요. посвятить, да, на благовествование. Вот. 이게 은혜의 복음을 증거한다는 말이거든요. Это означает проповедовать Евангелие благодати Божией. 그래서 자신이 달려갈 길이 있고 주님께 받은 사명이 있다고 얘기를 합니다. Павел говорит, что у него есть свое поприще, есть служение свое от Бога. 그런데 Но 바울은 뭘 걸었어요? тем не менее, как Павел шел? 자기 인생 전체를 건 То 거예요. есть он что положил на кон, да? Всю свою жизнь положил на это. 나의 생명을 조금도 귀한 것으로 여기지 Он говорит, что 아니한다. я абсолютно не дорожу своей жизнью, говорит. 자기 생명을 조금도 귀한 Не 것으로 дорожу 여기지 своей 않는다. жизнью, он говорит, нисколько не дорожи. 너무 진지한 것 같은데 Может быть, чересчур я серьезно так говорю. 복음을 전하는 искренне. 일은요. 복음을 전하는 일은 Вот это вот дело служения, служение благовествования. 자기 인생 목숨을 걸고 하는 거예요. Это когда ты кладешь всю свою жизнь на это, да, буквально душу кладешь. 제가 전도사로 발령을 받았을 때에 Вот когда меня назначили проповедником, 제일 먼저 받은 말씀이 이겁니다. вот первое слово я как раз принял вот это. 우리 모든 목사님들이요, 우리 선교회 내 모든 목사님들이 Все пасторы нашей миссии Слова жизни, 이렇게 액자, 긴 액자 하나씩을 다 받아요. все 전도인이 될 получают 때 вот такую вот какую-то рамку, вот когда он, да, 한국말로 적어져 있어요. и там на корейском написано, 여기 на의 달려갈 길과 да, что ни на 여기 что 24 не 절이 взираю. 한글로 В общем, весь 적어져 있어요. 24 стих там написано, это в этой рамке, каждому вручается. 그거 왜 선물할까요? Как вы думаете, для чего это дарят? 네가 누구인지 알아라고 Чтобы ты 말해. помнил о том, 왜 кто 너를 ты, 전도인으로 세웠는지 почему 알아라. ты 그 поставлен 말이에요. проповедующим. 그래서 복음 전하는데 네 목숨을 주님이 요구하신다는 것을 기억하라는 Что 거예요. помнить о том, что ты должен жизнь свою отдать для благовествования. 그래서
항상 그 집에 이- 이제 이 когда- 거실에 이렇게 걸려 있으니까 보게 되죠. Когда его вешают в зале, да, на видном месте, ты невольно смотришь всегда на эту рамку. 그다음에 이제 여기 보면은 Затем 25절은 우리가 읽었던 거죠. 25 мы прочитали. 하나님 나라를 전파했다 그랬죠. Проповедует Царствие Божие написано. 그다음에 양심에 거리낌이 하나도 없었다. То есть абсолютно у него не было какого-то угрызения совести, 자, да? 이런 바울이 하는 이 말 한번 들어보셔요. Вот давайте посмотрим на эти слова. 26절, 27절 한번. 26-27 еще раз прочитаем. «Посему свидетельствую вам в нынешний день, что чист я открою всех, ибо я не упускал возвещать вам всю волю Божию. 모든 사람의 피에 대해서 내가 깨끗하다. Что чист я открою всех», он говорит. 이거 무슨 얘기일까요? Что здесь он, какой смысл вкладывал? 바울은 만나는 사람에게 다 복음 전하는 거 다. То есть с кем, со всеми, кем бы он не встречался, да, он всем говорил вот эту благую весть. 그러니까 Всем он говорил. 바울을 만난 어떤 사람의 죽음과 심판에 대한 책임이 하나도 없다는 얘기잖아요, 지금. И поэтому, если он встречался с кем-то, да, он не отвечает теперь за их смерть и за их суд. 이거는 정말 놀라운 일입니다. Это просто удивительно. 바울이 얼마나 복음 Насколько 중심적이었는가를 он 금방 жил, 알 수 да, 있는 что в 거예요. центре его жизни была благая весть, мы можем тут же это распознать. 거기 보시면 성경 한 군데 찾아볼까요? Давайте найдем одно место. 에스겔 성경 3장입니다. Иезекииль, книга пророка Иезекииля, глава 3. 에스겔 3장 Иезекииль, глава 3, страница 17절부터 17 стиха, страница 806. 21절까지 한번 읽어보세요. Пусть 21 будем читать. 3 глава, Иезекииль, 17 по 21 стихи. «Сын человеческий, я поставил тебя стражем дому Израилеву, и ты будешь слушать слово из уст моих и будешь вразумлять их от меня. Когда я скажу беззаконнику, смертью умрешь, а ты не будешь вразумлять его и говорить, чтобы остеречь беззаконника от беззаконного пути его, чтобы он жив был, то беззаконник тот умрет в беззаконии своем, и я взыщу кровь его от рук твоих. Но если ты вразумлял беззаконника, а он не обратился от беззакония своего и от беззаконного пути своего, то он умрет в беззаконии своем, а ты спас душу твою. А если праведник отступит от правды своей и поступит беззаконно, когда я положу пред ним преткновение, и он умрет, то если ты не вразумлял его, он умрет за грех свой, и не припомнится ему праведно дела его, какие делал он, и я взыщу кровь его от рук твоих. Если же ты будешь вразумлять праведника, чтобы праведник не согрешил, и он не согрешит, то и он жив будет, потому что был вразумлен, и ты спас душу твою». 여기 핏값이라는 얘기 나오죠. 핏값. Вот насчет платы за кровь тут речь идет. 내가 그 핏값을 взыщу 네 кровь. 손에서 찾을 것이다 Что я 그랬어요. взыщу кровь от рук 18절에 보면 его от рук твоих, 18 стихе. 우리를 에스겔을 하나님이 파수꾼으로 세웠어요. 파수꾼. Вот Бог поставил Иезекииля, да, как стражника, стражу. 파수꾼은 뭐예요? А стражи что делают? Стражи? 망대에 올라가가지고 Они должны подняться на башню, 멀리 바라보면서 적군이 осматриваться 오는지 вокруг, да? 안 오는지 살펴봐야 되는 거잖아. наступают враги или нет. Он 그리고 должен 그 внимательно 사실을 사람들에게 следить. 알려야 되는 И 거잖아요. потом должен доложить людям. 그래서 И 너를 파수꾼으로 세웠다. я поставил тебя стражем 네 дома 입의 Израилева. 말을 듣고 나를 대신하여 그들을 깨우치라 그랬어요. Вот ты должен вместо 그들을 меня, 깨우치라. ты должен их будить вот просто. 너는 Вот, вразумлять 악인에게 их. 너 죽으리라 к랬는데 Вот ты сказал, когда я скажу беззаконнику, смертью умрешь, 근데 그 사람이 악한 길을 떠나서 생명을 구원케 하지 아니하면 вот и всё. 18절에 И 18 стихе, а ты не будешь разумлять его и говорить, чтобы остеречь беззаконника от беззаконного пути 말했는데 안 его. 돌이키면 그 사람 탓이다 그 То 말이에요. есть, если ты сказал, от человека рассказывал, значит, он виноват будет. 이해되셨죠? Понятно, 근데 да? 말 안 해버렸으면 А если ты не вразумлял, не 그 говорил, 핏값 너한테 찾겠다 그 тогда 말이에요. вот это, Бог говорит, я взыщу кровь его от рук твоих. 자, 우리도 이 시대에 사실은 파수꾼이라고 말할 수 있는 Мы можем 파수꾼. сказать, что в наше время мы тоже своеобразные стражи, да? 근데 바울이 뭐라 그래요? Но это Павел что говорит? 나는 모든 사람의 피에 대해서 자유하다. Он говорит, что я чист от крови всех.
만나는 사람마다 다 전했다는 То 거예요. каждому встречному он проповедовал. 그러니까 하나님이 내가 전하지 않은 것에 대해서 하나님이 내게 책임을 물을 수 없다는 얘기입니다. То есть 지금. имеет в виду, что Бог не взыщет с меня, да, если я не несу ответственность за такого-то человека. 이것이 피에 대해서 자유하다 그 말이거든요. Это говорит о том, что ты свободен тогда от крови. 그럼 그리스도인은 어떻게 해야 되느냐 하는 문제가 남아요. Теперь остается вопрос, как же должны поступать христиане? 잠언 23장인가요? Притчи, 한번 찾아봅시다. 23 глава, кажется, давайте найдем. Притчи, 23, страница 658, 23장 1절입니다. первый стих. Притчи 23:1. Когда сядешь вкушать пищу с властелином, то тщательно наблюдай, что перед тобою. 관원과 함께 앉아서 음식을 먹게 되면은 Вот когда тебе приходится и кушать пищу вместе с властелином, 삼가 내 앞에 있는 자가 누구인지 생각하라. то тщательно подумай, да, кто перед тобой сидит. 그리스도인이 Вот христианин 누구와 함께 앉아서 식사를 하거나 тоже 대화를 하거나 сидит 누구를 с кем-то. 만나거나 할 때에 кушает пищу, общается, встречается с кем-то. 어떻게 해야 Как 된다고요? он должен поступать? 여기 삼가 네 앞에 있는 자가 тщательно 누구인지 생각하며 Наблюдай, что перед 뭘 тобой. 생각을 해야 될까요? То 첫 есть, 번째, во-первых, о чем он должен подумать в первую очередь? 구원받은 사람인가? Это человек спасенный 구원받지 않은 사람인가? или не спасенный? 아니면은 구원에 아주 가까운 Либо 사람인가? очень близок он к 구원에 먼 спасению, 사람인가? либо он далек от спасения. 씨도 안 먹힐 사람인가? 아예 말이 아예 먹히지도 않을 Либо вообще не стоит даже говорить с 딱딱하게 этим 굳은 땅과 человеком, 같은 да, 마음을 가졌는가? который имеет такую твердую почву, жесткую почву, что не будет слушать. 요게 사람 만날 때 그리스도인이 첫 번째 Вот 해야 когда 되는 мы 생각이라는 встречаемся с 거 людьми, 아세요? наверное, христиане должны в первую очередь об этом подумать. Знаете ли вы об этом? 내 앞에 있는 자가 누구인지 생각하라 그 То есть 말이에요. думать нужно, да, кто передо мной сидит. 쉽게 얘기하면 기차 이제 배째로 가려고 Другими 기차를 словами, 탁 вот 탔어요. сели поезд, да, чтобы поехать в Санкт-Петербург. 옆에 앉은 사람이 누군지, Так кто там рядом с тобой сидит попутчик? 옆 침대에 있는 사람이 누군지 Либо напротив купе, там купе, это, место, кто там сидит. 틈을 타서 То есть найти вот повод, 어떻게 해서든지 любым путем 하나님 заговорить. 말씀을 전해 주려고 먼저 Что 생각해야 되는 게 нужно заранее 맞아요. нужно продумать, как я буду ему доносить Слово Божие. Это будет правильный подход ваш. 이해되셨죠? Вы поняли? 딱 자리에 앉는 순간부터 С момента, 아니면 как 타기 сели, 전부터 либо даже перед тем, как сесть в поезд, 기도해요. 기도. молитесь, да? Помолитесь. 기도하면서 И 하나님 이번 여행길에 한 Господи, 사람이라도 благослови 전도하게 эту 해주세요. поездку, чтобы я мог хотя бы одному человеку проповедовать. 주저하지 말고 용기 Да? 있게 말하도록 Чтобы я не 도와주세요. колебался, дай мне Господь смелость, чтобы я мог заговорить с 아예 ним. 삶을 그렇게 바꾸라고요. То есть 삶을. меняйте вот так вот жизнь. 여기 러시아는 Вот Россия, 모스크바는 Москва, да, 도시가 커서 택시 Это 타고 길게 가잖아요. 되게 мегаполис, 길게. да, и когда мы садимся в такси, долгое расстояние преодолеваем. 한국은요 А вот Корея, 나라가 작아가지고 это маленькая 택시 страна. 타도 금방이에요. Сядьте в такси, тут же куда-то прибываете. 어떤 경우는 10분이면 내려야 돼요. 10분. Иногда приходится 10 минут проехали, уже надо выходить. 그럼 그리스도인은 고민해야 돼요. Тогда христиане должны все же мучиться, думать. 10분 동안에 За 내가 10 минут. 어떻게 이 운전사에게 Как я 복음을 вот этому 전할까? водителю смогу проповедовать? 하다 못해. Хотя бы вот это что сделать? 라이프 워드 또치카루라도 종이라도 하나 적어서 줘야 Хотя бы 돼요. на бумажке написать сайт, да, вот наш. 라이프 워드 또치카루 적어가지고 다니면서 하나라도 줘야 된다니까요. Держите вот эти пачки, вот эти вот бумажек с этим названием сайта и раздавайте. 혹은 우리 브라그램가 있잖아요. Либо 브라그램가. программка у нас есть. 아, 여기 한번 들어가 보세요. Вот, видите, сайт тут 아, 진짜 указывает. 좋은 말씀 있어요. Вот там такое хорошее слово 이거라도 найдете. 주고 와야 Хотя бы 된다. вот эту программку 그 дайте. 짧은 시간 За это 동안에 короткое время можно. 생각 자체가 그렇게 돼 있어야 То 되는 есть вот так 거예요. мы должны настроиться в мыслях. 저도 늘 그러지 못합니다. Я тоже так не могу всегда делать. 못하는데 Не всегда. 그 생각은 항상 Но 있어요. мысли-то всегда есть об этом. 근데다가 말이 자유롭지가 Да 않잖아요. еще тем более не могу бегло говорить. 공항에서 내려가지고 여기까지 택시 타고 С 딱 аэропорта 오는데 вот сюда еду на такси, да. И так 이 хочется. 사람이 무술만이에요. 무술만. Вижу, что он мусульманин. 자기도 하나님 парень. 믿는데 자기도 Ну вот 하나님 я тоже веру в Бога, 제가 Всевышнего верую. 끝까지 하지는 못했는데요. А до конца я не мог ему сказать. 혼자 타고 올 때 몇 번이나 그 기사들하고 대화를 이렇게 Но 해보거든요. когда один раз, часто, когда один еду,
всегда вот 그 с 전도를 전도를 해봐요. пытаюсь вот как-то 근데 благовествовать. 하나도 여기까지 온 사람은 없어요. Но ни один, конечно, не 그럼 пришел 자주 сюда. 했어요, 자주. Хотя я часто 말이 проповедовал. 자유롭지 않으니까 충분하게는 설명을 못했겠죠, Не мог, конечно, 당연히. достаточно объяснить, 그 поскольку 하나님 Бог 마음 владеет. 알아주실 거예요. 하나님이 역사하면 되는 Я 거니까. думаю, самое главное, чтобы Бог 그리고요. это видел, да, Он действовал. 내릴 때요. И когда выхожу, 100루블이라도 더 주고 내려요. хотя бы 100 рублей больше дам и выхожу. 왜? Почему? 달라야 되니까, 달라야 그래서 되니까. должен 그리고 отличаться. 아주 그냥 인사를 깍듯이 하면서 그냥 아주 조심히 가라고 попрощались так 휘슬리고 부찌까지 вежливо, 해가면서 говорю, 나스비다냐까지 Будьте 그렇게 해줘요. осторожны, счастливого 기사하고. пути. Нужно вот так свидетелям прощаться. 왜 그래요? 내가 미쳤습니까? Для чего? Что мы с ума сошли или я сошел? 미친 것이 아니고요. Нет, ни о каком сумасшествии не идет речь. 그렇게라도 해서 한 хотя 사람에게도 бы 건져질 так. 수 있을까 Мы 싶으니까 должны завоевать 혹시 이 сердце. 사람의 인생 살다가 기억할 수도 있는 А вдруг можно 거잖아요. спасти, и вдруг он в своей жизни вспомнит об этом эпизоде. 그러니까 항상 딱 Поэтому 차에 всегда, 타자마자 처음부터 그런 생각을 해야 되지. как только сели в машину, нужно вот так сразу настраиваться. 10분, 20분, 30분 입 10, 다물고 20, 30 가다가 минут молча мы ехали. 갑자기 성경에는요 해봐요. А потом 말 будете 듣고 говорить о 싶겠습니까? Библии, вдруг заговорите. 그리고 Захочет ли он слушать? 처음에 빨리 하지 않으면 나중에 용기 안 생기고. Если с самого начала 기회 мы 놓칩니다. не решимся, тогда не будет никакой смелости потом. 그래서 미리 생각을 해요. Поэтому заранее надо продумывать. 내가 야. 일상생활 중에서 부딪힐 수 있는 사람들이 여러 종류가 있을 때 Вот когда есть разные люди, с которыми я могу встретиться, да, в ежедневной жизни своей, 어떻게 전도할 как я 것인가? буду им проповедовать? 개인적인 방법들을 То есть 찾아내라고. вот эти ваши личные методы, способы находите. 그거 중요한 거예요. Это важно. 우리가 그런 마음들을 가지고 살았을 때 Вот имея 주님이 вот такое сердце, когда будем жить, тогда Господь 영혼들을 붙여주게 돼 будет 있는 거예요. представлять к вам души людей. 저 같은 경우는 무슨 여기 아는 사람이 Ну, в 있겠어요. моем случае, кто у меня тут знакомые люди? Нет 하나도 знакомых. 없어요, 하나도. Ни одного знакомого нет. 그러니까 Поэтому 마음속에 내가 아는 사람도 없는데 나는 스스로는 못하지 하는 생각이 꽤 많이 있었던 적이 있다니까 오랫동안 Поэтому часто 마음속에. долгое время приходили такие мысли, никого я не знаю, да, как я могу найти подход к этим людям. 근데 제가 일본에 있을 때 생각해 보니까 그게 Но когда я 아니더라고요. вспомнил, когда я жил в Японии, да, оказывается, нет. 일본 선교를 갔는데 У меня направили на миссионерское служение 미안합니다. 개인 얘기 в 조금 할게요. Японии. Позвольте сегодня все же немножко поговорить, это для пользы. 일본 글자도 모르고 Не знаю вот этой грамотности японской, 일본 말도 письменности, 모르고. не говорю устной, не знаю устной речи 진짜 их. 뭘 하나도 모르는 То 거예요, есть, 제가. получается, я ничего не знаю. 그리고 일본은 제 관심 밖의 나라예요. А вообще я никогда не интересовался Японией. 내가 일본에 있으리라고는 상상도 해본 적이 Представить даже не 없어요. мог, что когда-то мне придется жить там. 러시아에 있어 볼 거라는 상상은 많이 За 해봤어요. счет России у меня были такие представления, что как бы тут пожить. 대학에서 러시아어를 Потому 공부를 что в 했으니까. университете у меня был факультет русского языка. 그래서 그런 생각을 했죠. Мысли-то эти были. 한 달이 지났는데 Проходит месяц. 한 사람에게도 전도를 못 Ни одному 한 человеку не 사람에게도. мог проповедовать, ни одному. 이제 마음이 답답해지기 Тяжко 시작하는 стало 거예요. на душе уже. 내가 선교사로 왔는데 Я же миссионером приехал. 내가 말도 못해. А тут не могу ни говорить 누가 나한테 по-японски. 전도할 사람 데려다 주는 것도 아니고. Никто не приводит человека, которому я мог 그럼 проповедовать. 내가 할 수 있는 일이 뭐지 도대체? Тогда что я могу тут сделать, а? 정말 좌절했고 Прямо 낙심했거든요. действительно пал духом, там стал унывать. 기도하다가 И вот во время молитвы 문득 그런 생각 드는 거예요. вдруг пришла такая мысль. 내 말 못한 게 뭐가 Ну 문제야? какие проблемы, что я не владею японским? 그래서요 그 다음 날 아침에 Поэтому на следующий день утром, 아침 먹고 일찌감치 после завтрака, рано 이렇게 утром, 옆에가 이게 시내가 쭉 길게 흐르는 시내가 있는데 вот там как раз перед домом тек ручей такой. 제가 아침 먹고 항상 산책을 했거든요. Я всегда после завтрака там прогуливался. 저녁에 기도할 때 무슨 생각이 И 났냐면 вот вечером, когда я молился, знаете, какая мысль пришла? 일본말 못하면 한국말 하면 Ну, 되지. если ты не владеешь японским, говори на корейском. 무슨 얘기인 줄 То 아시겠어요? есть вы поняли, да, о чем идет речь? 지나가는 사람한테마다 Каждому человеку, прохожему, 안녕하세요. я говорил вот так на корейском. 한국말로 빠까레이스 Здравствуйте, я здоров. 계속 하고 가는 거예요. Без конца я вот это 왜 делал. 그랬을까요? Как вы думаете, для чего я это делал? 나는 일본말 못하는데 그들 중에 한국말 할 줄 아는 사람이 있을 수 Я-то не владею 있잖아요. японским, но вдруг среди них найдется тот, который говорит на корейском. 누군가 관심 있는 Да, 사람이 있을 수도 кто-то 있잖아요. заинтересованный вдруг появится. 근데 И я 그 짓을 한 달 했다니까요. как месяц я вот этим занимался. 혼자 그러니까 다들 일본 사람 제일 이상하게 И 보는 거예요. японцы смотрят на меня так странно. 나는 그런 사정이 있었는데 Но вот а у меня-то была такая 그러니까 целенаправленная 제가 이 цель. 얘기하는 거는 То есть почему я об этом говорю? 어떻게 해서든지 любом 복음 전해보려고 하면은 길이 있다 그 말이에요. Если 길이 будем, да, 있다고.
стараться проповедовать, вот всегда найдется путь. 근데 우리가 스스로도 딱 마음을 닫고 Просто 스스로 мы 안 сами, да, 하니까 сами закрылись, да, мы этого не делаем. 모르겠어요. 저는 한국 가면은 진짜 기분 좋은 게 하나 있어. 한국 가면. Вот не знаю, когда приезжаю в Корею, вот что доставляет мне хорошее настроение, 왜냐면 это- 언어 장애 안 받고 말할 수 있는 거 да, 있잖아요. потому что я там уже беспрепятственно могу говорить, нет языкового барьера. 러시아 대사관에 가가지고 비자 받으려고 줄 서가지고 있는데 Вот, допустим, иду в российское консульство, да, для того, чтобы получить визу, стою в очереди. 앞 사람한테 똑똑똑 И 해가지고 вот впереди стоящему так постучу ему и говорю, 얼마나 기다려야 돼요? а сколько надо ждать? 얼마나 오래 기다리셨어요? Насколько долго вы ждали? 해가지고 이제 얘기를 이거- 시작해가지고 그때부터 И вот, завязывая разговор, 제가 с ним, 점심시간 가지고 1시간 반 동안 전도한 기억이 значит, 있거든요. до обеда где-то 1,5 часа я проповедовал ему. 그 여대생이었는데 Это была девушка. 그리고 안 끝내고요. Значит, на этом не закончилось. 관심 교회 다닌다고 하고 관심 보이니까 Поскольку она говорит, что ходит в церковь, смотрю, заинтересовалась. 내가 여기 떠나면 당신 못 볼 텐데 Я говорю, мы сегодня расстаемся, я же вас не увижу. 괜찮다면은 Если ничего-то, 메일 주소 알려줄 수 있겠느냐? вы не можете дать мне свой электронный адрес? 내가 사실은 러시아에 있는 선교사인데 Ведь на самом деле я миссионер в России. 당신한테 조금 Хотел бы 그 말씀을 Вот это 체계적으로 조금 전해주고 싶다. как бы систематически хотел бы вам продолжать проповедовать слово. 그 여대생은 무슨 생각했을까요? И вот эта вот девушка-студентка, знаете, о чем подумала? О чем могла подумать? 이렇게 만나고 뭐 스치면 그만이겠지. Она же думала, наверное, сегодня встреча закончится, мы вообще не увидимся больше. 저는 그거 А у 아니에요. меня-то другие были 러시아 планы. 와가지고요. Что приехав в Россию, 진짜로 메일을 보내요. 진짜로. я должен обязательно ей отправлять. 거기서 만나서 너무 почту. 반가웠다고 더군다나 뭐 이런 Да. 막 하여튼 Напомню, 해서 что 이렇게 편지 насколько я 쓰는 был 거예요. рад встрече с вами в российском консульстве, и буду писать и писать. 그 실제로 그래서 연락을 주고 Да, и 받는다니까요. реально, 그리고 действительно, потом идет 그 переписка. 형제 자매들한테 연결시키고 Потом она будет говорить другим братьям, своим сестрам. по вере. 어떤 택시 기사는 Вот один водитель такси, 조금 관심 보이더라고요. смотрю, заинтересовался 그래서- немного. 비블레이스키 세미나로 우리 카세트 있잖아요. И вот у нас были такие кассеты вот с библейским семинаром. 제가 남쪽 도시에 사니까 집이 남쪽에 가 И 있으니까 поскольку я говорю, я живу на юго-востоке Москвы, 돌아와가지고 그 사람은 그 Я 운전기사한테 вернусь. 소포로 보내줘요. 소포로. и я посылкой ему отправлю. Ну, в виде бандерольки отправлю этому 그 기사는 водителю. 나하고 얘기하면서 그걸로 끝나고 내리는 손님이라고 생각하고 끝났을 거예요. Наверняка тот водитель думал, да, что это просто один из пассажиров, сейчас он выйдет, и мы больше не увидимся. 저는 그게 아니죠. Не, у меня были другие планы. 보내줘요. 테이프 Я ему 보내줘요. отправляю, 그러니까 그 사람이 и он 이게 좀 놀랍고 удивился, наверное. 조금 마음에 이 사람 좀 다르네 이런 생각했을 거 Мысли, 아니에요. наверное, были такие, этот человек странный какой-то, отличается. 교회 형제한테 연결해가지고 집회 한 번 들었어요. 그 기사. И вот мы, значит, пригласили этого человека через одного брата, чтобы он пришел сюда, услышал библейский семинар один. 제가 그걸 그런 적극성을 어디서 배웠느냐? Вот откуда у меня такая активная позиция, где я научился этому? 러시아에서 배웠어요. В России, кстати, научился. 러시아 교회 Вот 여기서요. в российской церкви нашей. 왜 그럴까요? Почему? 마음대로 말을 못하니까 전도를 못하잖아요. Потому что я же не могу как следует, да, свободно проповедовать людям. 마음속에 전도하고 싶은 Да. 생각은 있는데 Вот 대상이 эта 없잖아요. мысль так горит, что надо проповедовать, а 그러니까 некому. 한국 가니까 말 되니까 얼마나 전하고 И 싶었겠어요. когда Корея приезжает, ну такая свобода, раздолье, так я хотел прямо всем людям говорить об этом, проповедовать. 저희 딸이 우리 아빠 완전히 바뀌어 버렸대요. И моя дочка говорит, что наш папа так изменился. 맞아, 체면 중요하게 생각하고 То есть он не думает о своей 예의 중요하게 репутации, 생각하고 그러더니 авторитете, да, 완전히 раньше он 완전히 переживал. 무슨 전사로 А тут как какой-то солдат какой-то идет на войну, 바뀌어 버렸다고 그러거든요. поменялся. 그게 러시아에서 배운 거예요. И это 러시아에서 в 배운 거. России, кстати, Россия меня 러시아가 научила. 저를 그렇게 성장시킨 Она 거예요. подвигла меня к этому, я вот так вот вырос. 죄송합니다. 하여튼 Извините. 여기 И вот 삼가 네 앞에 있는 자가 누구인지 тщательно наблюдай, что перед 생각하라. тобой. То есть думай, кто перед тобой. 이런 생각을 가지고 살면은 달라지는 거예요. Когда будем вот так вот, с таким настроем жить, у нас изменится все. 그리고 И еще, 어떤 사람이 아니라 не человек 여기 какой-то, 하나님의 뜻을 27절에 다 너희에게 전했다. 다. как Павел говорит, да, в 27 стихе, «Ибо я не упускал возвещать вам всю волю Божью». 여기 다라고 했죠. 다. Он всю волю, да? он говорит. 하나님의 뜻을 다 전했다 그 말은 Что 뭐겠어요? означает возвещать
всю волю Божью. 성경을 골고루 다 전했다 그 То есть 말이에요. имеется в виду, вот подробно, что из Библии он все это преподносил. 그리고 여기 하나님의 뜻이라 그랬죠. Он говорит еще воля Божья. 목사의 뜻 아니에요. Не волю там пастора, 어떤 특별한 사람의 뜻이 и не 아니에요. волю какого-то особенного 어떤 человека, 유명한 사람의 뜻도 не 아니에요. волю знаменитого какого-то. 하나님의 뜻을 전한 Именно 거예요. Божью волю он 근데 어느 возвещал. 한쪽으로 치우치지 않고 다 골고루 전했다. Да? И где-то не зацикливаться на одной стороне, да, а всю волю Божию. 그 대상은 너희입니다. 너희. А кому это он возвещал? Вы, вам он говорит. 그 Вам. 다음에 사명은 전하였다예요. И служение его было, заключалось в том, что он возвещал. 그러니까 여기 하나님의 뜻을 다 너희에게 전하였다. 이 짧은 말 속에 필요한 것들이 다 들어있어요. Вот эти слова «не упускал возвещать вам всю волю Божию», да, включено вот все. 하나님의 뜻 Воля Божья. 골고루 다 Всю волю подряд. 너희라는 사람들에게 Вам, людям. 사명은 뭐예요? 전한다. А служение в чем? Возвещать. 그래서 이게 이제 바울의 정신입니다. Вот это такой дух полупавла. 자, 그러면서 이제 교회의 위험에 대한 얘기를 하는 거예요. Затем он говорит об опасностях церкви. 28절에서 35절입니다. С 28 по 35 стихи вместе читаем. Итак, 같이 внимайте, 읽으세요, 같이. вместе все читаем. Итак, внимайте себе и всему стаду, в котором Дух Святой поставил вас блюстителями, пасти церковь Господа и Бога, которую Он приобрел себе кровью Своею. Ибо я знаю, что по отшествии моем войдут к вам лютые волки, не щадящие стада, и всех из вас самих восстанут люди, которые будут говорить превратно, дабы увлечь учеников за собою. Посему бодрствуйте, помятуя, что я 3 года, день и ночь, непрестанно, со слезами учил каждого из вас. И ныне предаю вас, братья, Богу и слову благодати Его, могущим назидать вас более и дать вам наследие со всеми освященными. Ни серебра, ни золота, ни одежды я ни от кого не пожелал. Сами знаете, что нуждам моим и нуждам бывшим при мне послужили руки мои сии. Во всем показал я вам, что так, трудясь, надобно поддерживать слабых и памятовать слова Господа Иисуса, ибо Он сам сказал, блажение давать, нежели принимать. 28절에 보면은 В 28 стихе 삼가하라는 단어가 있죠. 삼가하라. написано «внимайте себе». То есть 뭘 삼가하라는 거예요? будьте осторожны. Что? Насчет чего осторожничать нужно? Быть внимательными. 자기를 위해서 Ради себя. 그 다음에 온 양떼를 위해서 조심하라 Да, 그 말이에요. внимайте себе, то есть для себя будьте внимательны, для всего стада. 자기가 누구인지 정확하게 알아야 Ты 돼요. должен знать, кем ты являешься четко. 여기 성령이 저들 가운데 너희로 감독자를 삼았다. Вот здесь написано, в котором Дух Святой поставил вас блюстителями. Да? 여기 Пасти церковь. 네, 감독자로 세웠다. 그리고 Блюстителями поставил. 여기 следить. 성령이 세운 거예요. Это Дух Святой поставил. 그다음에 여기 재밌는 표현이 Это 있는데 интересное выражение, тут есть. 하나님이 자기 피로 사신 교회를 지게 했다. который Он приобрел себе кровью Своею. 하나님이 피 흘렸어요. То есть Бог пролил кровь свою. 여기 하나님이 누구예요? А тут под Богом кто имеется в виду? 예수님이에요. Иисус 예수님. Христос. 그러니까 예수님이 하나님이라는 얘기예요. Иисус, значит Бог Он. 하나님이 자기 피로 교회를 샀다는 거예요. То есть Бог приобрел, купил эту церковь 그럼 кровью 교회는 своей. 누구 거예요? Тогда церковь кому принадлежит? 교회의 주인은 예수 Господином 그리스도예요. 예수 그리스도. церкви является Иисус Христос. 그러니까 Да? 여기 앞쪽에 있는 И поэтому до этого что 온 양떼를 위하여 그때 이 양은 누구의 양이에요? Внимайте себе, и всему стаду, чье это стадо? 하나님의 양이에요. Божье стадо. 목자의 양, 목사의 양이 아닌 거예요. Не стадо пастора какого-то. 그러니까 그 목사님들이 막 Когда 자기 пасторы 교회 나온 사람들이 자기 양이라고 얘기를 하는데 говорят своим верующим 그런 церкви, да? 사람들이 있어요. Вы мое стадо, там, вы овцы мои. 내 양이라 그러는데 Мои овцы говорят. 성경도 모르면서 왜 그런 소리 하는지 모르겠어요. Хочется сказать, 목사 양이 어디가 вы 있어요? не 목사 знаете Библию, 양이. да? И говорите такие слова, где написано стадо 목사 пастора? 양은 존재하지 않아요. Не существует или овцы, или стадо 하나님의 пастора. 양이에요. 하나님의 양. Это овцы Божьи. 하나님의 양이고 하나님이 피로 사셔서 잠시 맡긴 거예요. То есть овцы Божьи, Он искупил эту церковь, Он просто временно вам поручил, 이 땅에 있는 пока 동안에. живете на этой земле. 그래서 И 여기 자기 피로 사신 교회를 이 장로들에게 이제 치게 한 건데 이 장로들이 감독자였다 그랬잖아요. вот эти 감독자. пресвитеры, да, к которым обращаются, на самом деле они блюстители, 즉 이피스kop입니다, то есть 사실은. епископы.
각각의 교회를 맡은 거예요. Тем, кому поручена каждому 그래서 церковь. 하나님의 양떼를 그들에게 치게 한 겁니다. Вот им как раз поручено, да, пасти церковь Божью, стадо Божье. 교회는 하나님의 것이다. Церковь принадлежит Богу. 하나님이 자기 피로 사신 거예요. Бог приобрел кровью своей. Поэтому, 교회는 피로 구속된 사람들을 가리키는 말이에요. то есть, а церковь это люди, да, которые скуплены кровью Христа. 그리고 교회당은 А здание 그 церкви 사람들이 이용하는 건물에 불과해요. это просто только одно из зданий, которое используют эти люди. 사람들이 말하는 흐람이라는 개념이 잘못되어 있는 Само 거예요. понятие, которое люди вкладывают в слово храм, неправильно. 누가 흐람이냐? Кто является храм? 피로 Кто? 구속된 사람이 Это 흐람이에요. люди, искупленные кровью. Это вот они 이거는 храм. 그냥 그 사람들이 쓰는 건물. Это просто здание, которое используют эти люди. 이것이 그 교회의 개념입니다. Вот такое понятие мы должны складывать в слово церковь, храм. 시편 50편 보시면 49편이 되겠네요. 49-й псалом давайте посмотрим. Псалом 49. Страница 591. 5절입니다. 5 стих. «Соберите ко мне святых моих, вступивших в завет со мною при жертве». 나의 성도를 내 앞에 모으라. Соберите ко мне святых моих. 여기 스베뜨이가 Кто 누구예요? тут святые? 뭐 Здесь. 게오르기 성인, 뭐 Это- 무슨 성인, 뭐 이 사람 말하는 거예요? Это святой Георгий или вот этот другой святой Николай. 여기 스베뜨이가 Они, 누구냐고요? кто тут святые? 예수님 피로 구속받은 사람들. Опять приобретшие или 근데 искуплены кровью 여기 지금 Христа. 구약이기 때문에 Поскольку это Ветхий Завет, 성도가 누군지 말하고 있습니다. тут говорится о том, кто такие святые. 나중에 주님이 자신의 성도들을 다 주님 앞에 모을 텐데 Вот потом, когда Господь соберет перед собой, да, всех святых своих, 누가 성도냐? кто является 여기 святым? 제사로 나와 언약한 Вступивший 자니라. в завет со мною при жертве. 무슨 제사요? Что за жертва? 짐승의 피 제사예요. 피. Это жертвоприношение, когда кровь проливалась с животных. 이해되셨죠? Понятно, да? 그러니까 짐승의 피 제사로 언약을 맺은 사람이 성도라 그랬어요. Поэтому вступивший в завет со мной при жертве является святым. 이건 신약적으로 말하면요. Если перевести на язык новозаветный, 예수님의 피를 믿음으로 구속돼서 하나님과 새 언약을 맺은 사람이에요. это люди, которые искуплены, да, которые уверовали в кровь Иисуса Христа, да, которые вступили в новый завет с Богом. 이게 성도라는 말입니다. Вот что означает слово 그러니까 святые. 우리는 구속받았으면 Если мы искуплены, 성경적으로 표현하면은 если по-библейски сказать, 스비아또이, мы святые. 스비아따야. Святой 그리고 или 우리 전체는 뭐 святая, 스비아뜨이에 а все мы святые. 이게 성경이 하는 말이에요. Вот о чем говорит Библия. 자, 이해되셨죠? Поняли, да? 그래서 Поэтому 구약 성경의 흐람이라는 말은 слово храм в Ветхом Заветном времени, 신약 성경에 뭐예요? то есть на Новый Завет язык перевести, это что? церков이. Это церковь. 보세요. Вот смотрите. 광야에서 성막을 주셨어요. Вот Бог дал скинию, да, в пустыне. 성막은 눈에 보이는 거였어요. Скиния была видима нашим 하나님이 глазам. 함께 하신다 그 백성들과 То означает это место, где Бог находится вместе со своим народом. 그 눈에 보이는 성막으로 보여주신 И Он 거예요. это показал, да, в виде, видимо, скинии. видимо. 나중에 성전이 됐잖아요. А потом 솔로몬의 уже 성전. во времена Соломона это уже был храм 그래서 вместо скинии. 솔로몬 때도 하나님이 그 백성들과 함께 계셨어요. И во времена Соломона Бог был вместе со своим народом. 그 다음에 Затем, 예수 그리스도께서 오셨어요. когда пришел уже Иисус, 그래서 예수님은 내가 Иисус 성전이라고 얘기를 говорит, 했어요. я есть храм, сказал 요한복음 2장에 Иисус. 이 성전을 헐라 내가 사흘 만에 다시 일으키리라. Он сказал во второй главе Иоанна, да, что вот разрушьте этот храм, да, и через 3 дня я его воздвигну. 예수님이 заново. 오셨을 때는 То есть, когда пришел Иисус, 자, 성전이 예수님이에요 이제. теперь Иисус был храмом, 하나님이 예수님과 함께 계시는 거예요. и Бог был вместе с Иисусом. 이제 성전에 계시는 것이 아니에요. То есть, Он не находится в храме уже, да. 예루살렘 성전에 있는 것이 В 아닙니다. Иерусалимском храме нет. 이거 이제 더 이상 필요 없어요. Теперь храм уже не нужен. 왜? 예수님이 Почему? 성전이니까 Потому 예수님 что 섬기는 거예요. Иисус сам является храмом, мы служим Ему. 하나님 예수님과 함께 И 하셨어요. Бог был вместе с Иисусом. 그
그 다음에는요. А потом уже, 예수님이 십자가에 돌아가신 다음에는요. после его смерти на кресте, 고린도전서 3장에 1 Коринфянам 3 главе, 너희가 하나님의 성전인 것과 разве не знаете, что вы есть храм 하나님의 Божий, 성령이 너희 안에 거하시는 것을 알지 и 못하느냐? Дух Божий пребывает в вас? 지금은 교회가 성전이에요. Теперь церковь Божья является храмом. 하나님 어디 계셔요? И Бог где находится? 교회 가운데 계셔. 교회 Среди церкви 가운데. находится Он, да? 지금은. Сейчас. 그래서 Поэтому 교회 안에 함께 하시고 교회 안에서 교회를 통해서 일을 하시는 거예요. Он находится внутри церкви, да, и через церковь Бог 그 действует. 신약 시대 하나님의 성전은 교회를 말하는 И поэтому в 겁니다. новозаветное время храм Божий – это церковь. 그런데 Его. 사람들이 엉뚱하게 건물을 Но 아주 люди 그냥 несуразно 아름답게 값비싸게 막 치장을 하면서 그것이 거룩하다고 украшают, 얘기를 да, 하니까 здание храмов, да, или церкви, и считают, что это святое здание какое-то. 여러분이 하나님이라면 어떻게 하시겠어요? Вот если вы были на месте Бога, как бы вы поступили? 사람들은 Люди, 몸이 있으니까 у них есть плоть, 보이는 세상에 사니까 они живут в видимом мире, да. 보이는 것을 자꾸 섬기려고 해요. Все время хотят служить чему-то видимому. 그러니까 Поэтому, 교회당 건물을 흐람이라고 하면 и 그것이 когда церковь называешь, что это храм, 금송아지하고 다른 게 뭐가 있어요? ну чем тогда будет отличаться от этого понятия золотого теленка, тельца? 이스라엘 사람들이 광야에서 금송아지를 하나님이라고 섬긴 것하고 하나도 다른 것이 Абсолютно не будут 아니거든요. отличаться от того, как израильтяне, да, в пустыне служили вот этому золотому тельцу, считали, что это Бог. 그래서 성전에 대한 올바른 생각을 다 붙잡으세요. Поэтому нужно крепко нам держаться за правильную мысль или понятие о храме. 자, 그다음에 이제 그래서 여기 И 제사로 피제사로 언약한 사람입니다. 성도가 이 구약 시대에는 в ветхозаветное время это были святые, вступившие в завет с Богом при жертве 이 사람들의 животных. 특징이 뭘까요? Вот особенность этих людей в чем заключалась? 피제사로 언약한 사람들의 특징. Завет, вступивший при жертве, 14절 в 보시면 14 стихе, принеси в жертву Богу хвалы, Так. Богу хвалу и воздай Всевышнему обеты твои. 감사로 하나님께 제사를 드린다 그랬죠. То есть принеси в жертву Богу, да, хвалу, то есть благодарение 그러니까 Богу. 피 구속을 받은 사람은 뭘 가지고 있어요? То есть когда человек искуплен кровью Иисуса Христа, что у него в душе? 하나님 은혜에 대한 감사가 있는 거예요. 감사가. Благодарение за благодать Божию. 이게 Хвала. 특징이거든요, 감사. Вот особенность этого благодарения. 환난 중에도 감사하고 И в скорби он благодарит, 평안할 때도 и 감사하고 когда все спокойно, он также хвалит. 형통할 때도 И 감사하고 во время успешных дней своих, 어떤 상황에 있든지 간에 늘 하나님께 감사하는 в любой 이런 ситуации, 태도가 да, 맞는 거예요. он всегда благодарен Господу. Вот это отношение будет правильно. 이것이 피로 언약했다는 증거입니다. Это как раз доказательство того, что он вступил в завет при крови. 자, 다시 이제 본문으로 돌아가겠습니다. Возвращаемся к деяниям. 지금 뭘 경고를 했냐면 То есть идет о чем предупреждение Павла? 29절에 В 29 стихе, 내가 떠난 후에 흉악한 이리가 너희에게 들어와서 что по отшествии моем войдут к вам лютые волки. 흉악한 이리가 뭐예요? Лютые волки, кто это? 거짓 Это лже, 선지자, 거짓 선생이에요. пророки, лжеучителя. 이 사람들이 하나님의 양떼를 아끼지 않고 Они не будут щадить стада Божьего, овец. 제자들을 이끌어서 자기를 쫓게 하려고 То есть они будут увлекать учеников, да, чтобы они следовали за ними, 어그러진 말을 да, 한다는 거예요. говорили превратные, искаженные слова. 이거 그거는 처음부터 이런 위험이 있었던 거예요. Получается, с самого начала были такие опасности. 교회가 시작할 Уже с 때부터 самого начала возникновения церквей. 누가 이런 문제를 일으키는 거예요? То есть кто вот, из-за кого возникали такие проблемы? 목사, 장로들이 Ну, когда вот пасторы, пресвитеры, 자기 자신을 쫓게 하려고 чтобы вот люди следовали именно только за ними. 자기를 쫓게 하려고 어그러진 말, 성경과 다른 말을 한다 그 말이에요. Превратные слова, то есть те слова, которых нет в Библии. 이런 말 하는 사람들 일어날 것이다 경고하는 То есть 겁니다. идет предупреждение Павла, да, что вот такие люди появятся, восстанут такие люди. 먼저 위험한 것은 교회 안에서 И опасность заключается, первое, в том, что именно в церкви это будет. 이피스콥 속에서 생긴다는 거예요. Среди вот этих блюстителей порядка, так сказать, блюстителей, да, епископов. 그리고 교회 밖에서도 또 И вне церкви также. 거짓말하는 사람들이 생겨나는 거예요. Да, появятся люди, которые будут говорить превратно. 그럼 이 문제를 어떻게 해결할 Тогда 것인가? как же решить эту проблему? 31절 32절입니다. Читаем 31-32 еще раз. «Посему бодрствуйте, памятуя, что я 3 года в день и ночь непрестанно со слезами учил каждого из вас. И ныне предаю вас, братья, Богу и слову благодати Его,
могущему назидать вас более и дать вам наследие со всеми освященными. 말씀을 기억하라. Помните слово, 이거 해결책입니다. 말씀을 помянуйте 기억하라. слово, да, вот это вот как раз путь решения. 이스라엘이 넘어진 이유도 Вот почему Израиль пал, да, причина. 하나님이 그들을 위해서 행하신 일을 기억하지 않았기 때문이거든요. Потому что они не помнили вот о тех делах, которые Бог совершал через этот народ. 그래서 3년이나 쉬지 않고 눈물로 각 사람을 훈계하던 것을 그 말씀을 기억하라는 거예요. Павел говорит, что помните вот о тех словах, которые я 3 года день и ночь непрестанно со слезами учил каждого из вас. 하나님이 교회 가운데 일꾼을 세우는 거 맞는데 Это верно, что Бог ставит служителей в церкви. 자 여기 32절 바울의 말을 기억해 보세요. Но давайте вспомним, что Павел говорит в 32 стихе. «И ныне предаю 너희를 вас». 주와 그 은혜의 말씀에 부탁한다 그랬죠. Он говорит, что я предаю или поручаю вас, да, Богу и слову благодати Его. 주님, 교회 가운데 역사하시는 주님과 그 말씀에 부탁한다. 사람들을 그 지도자들에게 부탁한다가 아니잖아요, Он же 지금. тут говорит, что я предаю вас, то есть поручаю вам, да, не людям там каким-то церкви, да, а именно Богу, Господу и слову благодати 사람은 Его. 항상 Потому что 변화하는데 человек всегда изменчивый. 주님은 어제나 А 오늘이나 Господь 동일해요. и вчера, и сегодня, и завтра тот же. 그리고 Вовеки 하나님의 тот же. 말씀은 항상 똑같아요. Поэтому Слово Божие, оно всегда будет одним и тем же. 그래서 주와 은혜의 말씀에 부탁한다 Поэтому он говорит, что 그랬습니다. я предаю вас, поручаю вас Господу, Богу и Слову благодати 말씀을 Его. 소홀히 하면은 А когда люди будут игнорировать Слово, 어그러지는 말 하는 사람들을 따라가기 쉽게 되는 겁니다. очень легко будет следовать за этими людьми, которые говорят превратно. 그래서 그 말씀이 너희를 능히 든든하게 세운다. Вот это слово, оно как раз будет вас укреплять, крепко держать вас. 주님이 말씀을 통해서 우리를 든든하게 세우고 Господь Бог может назидать нас более и более, 우리를 거룩하게 살아가게 да, чтобы 하십니다. мы жили в святости. 그런 사람에게 마침내 기업을 주시는 거예요, И вот такому 천국에서. человеку как раз будет дано наследие Царствия Небесного. 근데 이 사람들이 Но вот эти 왜 люди, 어그러진 말을 했을까? почему стали говорить превратные 보세요. слова? 바울 사도한테 직접 Смотрите, 배운 사람들인데 они же непосредственно учились у Павла. 바울을 통해서 구원받고 바울에게 계속 말씀 들었던 Благодаря Павлу 사람인데 получили спасение, без конца слушали слова у Павла, от 지금 Павла. 생각하면 얼마나 Ну, 영광스러워요. теперь вот подумай, что это же такая была слава 근데 для 이 중에 них. 문제가 생기는 Но вот 거잖아요. именно среди них возникли проблемы. 33절이 중요한 거예요. Очень важен 33 이 사람들이 стих. 곁길로 나간 이유는 Вот почему они пошли по превратном пути. 탐심입니다. Это из-за 탐심. корысти, вожделенного желания. 33절에 В 보면은 33 стихе. 내가 아무의 은이나 금이나 의복을 탐하지 아니하였고 Ни серебра, ни золота, ни одежды я ни от кого не пожелал. 돈에 대한 탐심을 부리지 않았다는 То есть у него 거잖아요. не было вот это алчное желание насчет денег. 근데 자기를 쫓게 하려고 하는 사람들은요. А вот те люди, которые хотят, чтобы следовали за, допустим, за ними, 돈에 대한 욕심이 있었다는 у 얘기예요. них было, значит, вот это серебролюбие, 그다음에 또 무엇에 대한 욕심이 а 있어요. еще жадность насчет чего? 30절에 자기를 쫓게 하려고 В 그랬잖아요. 37 стихе, 30, да, чтобы увлечь за собой этих учеников, вот они, 자기 영광을 да, 구하고 то есть они искали славу для себя. 자기의 신령한 것을 드러내고 자기의 명예를 구하는 То 거예요. есть они являли себя, что они такие супердуховные, они искали репутацию себе, 그러니까 авторитет. 돈에 хотели. 대한 탐심, 자기 영광에 대한 탐심이 있었다 그 То есть у них было 말이거든요. вот это корыстное желание насчет денег и насчет славы своей. 그러니까 예수님이 지금 뭐라고 하는 거예요? Поэтому Иисус что говорит? 바울이 그러니까 말하는 То 거잖아요. есть Павел говорит, 내가 내 손으로 я вот своими руками, 내 동행도 쓰는 것을 당했지 않느냐? то есть и вы, бывшие при мне, вот послужили руки мои, он говорит, 내가 нужны 이렇게 мои. 너희한테 모범을 То 보였다. есть я вот это показал, как пример вам. 내가 직접 바울은 이제 항상 그랬던 건 Ну 아닌데 не всегда, правда, Павел, да? 교회의 필요에 따라서 Но в зависимости от нужды церкви, 자기 손으로 장막 깁는 Он 일을 해서 трудился 자기 сам, 전도비를 да? 마련하고 생계를 마련했던 거예요. шил эти палатки и сам он добывал деньги на пропитание, на проживание. 자기뿐만 아니라 연약한 사람들을 돕기까지 И 했어요. не только он еще помогал людям, нуждающимся. 요게 전도자에게 필요한 거예요. Вот это что необходимо для проповедующих. 일하라 그 말이 아니라 Я не говорю, что надо работать. 일을 하거나 안 하거나 Независимо от того, ты можешь работать, не работать. 경우에 따라서 할 수도 있고 안 할 수도 있어요. Иногда бывает, что ты можешь работать, иногда нет. там. 요즘은 대부분 안 Но 하죠. в основном-то сейчас, если проповедники, они не работают. 러시아도 처음에는 Хотя в России вначале 목사님들이 스스로 일하는 분들 я 많았잖아요. 그죠? часто встречался с пасторами, которые сами еще 그것은- работали на производстве.
그거는 일을 하는 것이 옳고 일하지 않는 것이 틀렸다 그 말 То 아닙니다. есть я не хочу тем самым сказать, что работать это правильно, не работать 그건 неправильно. 옳고 그름의 문제가 아니에요. Этот вопрос не касается этого. 그 상황이 правильно или нет? 그러니까 다른 거예요, 다른 거. Просто ситуации бывают 그래서 разные. 놓여 있는 상황에 따라서 무엇이 더 덕이 되는가를 생각을 하고 То есть в зависимости от ситуации нужно думать, что же является большим благом, 일을 하거나 안 하거나 결정하면 되는 и 겁니다. потом ты решаешь, будешь работать, не работать. 그런데 여기 이렇게 이야기하고 Но здесь ведь как сказано? 이같이 수고하여 약한 사람들을 돕고 Показал вам так, трудясь, что надо 그다음에 поддерживать 예수님 слабых. 말씀 하나 인용하는 거예요. И затем он цитирует слова Иисуса Христа. 주는 것이 받는 것보다 복이 있다 하심을 기억하여야 할지니라. Давать, нежели принимать, вы должны пометовать эти слова. 여러분 Памятовать эти слова. 주는 거 복이죠. 당연히 그건 복이겠죠. Да, действительно, наверное, благо давать, 근데 да? 놓치지 말아야 Но 되고 давайте не упускать одно. 그리스도인은 받을 줄도 알아야 돼요. Христиане должны уметь и принимать. 받는 것도 복이에요. Это тоже благо, 그 уметь 말입니다, принимать. 지금. Вот что 받는 것도 сказано. 복이고 주는 것도 Да? 복인데 Есть блаженство и давать, и принимать. 근데 뭐가 더 복이에요? Но что же является 주는 것이 더 크다 그 말이에요. 복이 더 크다 그 более 말이에요. блаженным? Давать является более блаженным. 왜 이 말을 할까? Почему Павел сказал эти слова? 목사들이 Когда пасторы, 제가 나쁘게 얘기할게요. приходится мне говорить негатив. 거지 근성이 있어요. 거지 Вот 근성. бывает у них вот эта вот натура нищего человека. 그럼 뭐든지 받으려고만 해요. Что-то хотят только 그게 получать. 거지 근성이거든요. Это вот эта вот натура нищего. 그러니까 그런 근성 가질까 봐서 И чтобы не было вот этой вот натуры, 주라고 в сущности, 너는 주는 사람이 Павел 되라 그 говорит, что 말이잖아요. блажение давать, то есть акцент дает, говорится, да? Ты 너 лучше давай. 성도들한테 다바이 하지 말고 Не проси у верующих давай, давай. 네가 오히려 주는 사람이 돼야 될 것 Ты 아니냐. сам должен давать. 자, 그러면 요 한 가지만 가지고 현대 목회자들 모습 한번 봐보세요. Вот теперь хорошо, на основе этого теперь посмотрим на облик современных пасторов, служителей. Пастор. 왜 그렇게 돈 얘기를 많이 해요? 왜 Почему же они 그렇게 так на каждой проповеди много говорят о 돈 деньгах, 얘기, 헌금 얘기 о 아주 그냥 пожертвовании? На каждой проповеди. 그 Бывает. 예수님 말씀 잊었으니까 그러는 Это 거예요. потому что забыли слова Иисуса Христа. 가짜니까 그러는 Потому что они 가짜니까. лжеслужители. 그게 어그러진 Да? 말이거든요. Это и есть превратные слова. 성경의 하나님은 Ведь библейский Бог, 우리에게 무엇을 달라는 분이 아니에요. это не тот, который хочет что-то от нас 반대로 получить. 우리에게 주시는 Он, 분이라고요. наоборот, дающий Бог, да? А не 그러니까 그리스도인은 принимающий. 삶 속에서 목회자뿐만 아니라 поэтому 그리스도인들은 삶 속에서 Это касается не только пасторов, но и любых христиан. 내가 в 가진 своей жизни. 것이 보이는 것이든 보이지 않는 것이든 Вот то, что я имею, да, это видимое, невидимое. 이거를 주려고 해야 되는 거예요. Я должен 주려고. стараться давать, 주려고 하고 나누려고 하고. да, делиться, раздавать. 이게 복이 있는 삶인 거예요. Вот это и есть благословенная жизнь. 이해되셨죠? Вы поняли, да? 그러니까 아주 딱 그냥 손 딱 А когда вот так держим, 신명기서니까 너는 네 손을 이렇게 как во 오므리지 말고 손을 второзаконии, 펴라 그랬잖아요. там написано вот эту руку наоборот 그러니까